Всех приветствую. Еще раз всем здравствуйте. Здравствуйте, дорогие друзья, мальчики, девочки. Добро пожаловать на канал Буэнос Тардес. Ну что же, у нас продолжаем с вами Хуана Холмса. Прошли мы с вами два дела. Так сказать, одно у нас общее пока идет, и по сути два. Продолжаем с вами дальше. Собственно, что у нас тут было? У нас есть основная, так сказать, через всю канву тянется дело материнская любовь, дело о нашей маме. И у нас вот были архив, что у нас? Мы прошли с вами золотую клетку. И призраки прошлого. У нас, собственно, два основных было. Давай пойдем дальше пока исследовать, что у нас здесь. В поисках семьи друга. Записи о семье мамы нигде нет. Так, на кордоне Теодор Гилден. Гилден это у нас как раз вот был в золотой клетке, его растоптал слон. Жил где-то у греческого моста. Фрагмент воспоминаний. Нам, собственно, нужно пойти сейчас. Вот. Нужно сделать новый фрагмент воспоминаний. Вот, собственно, наш домик. Потихоньку мы его стараемся облагораживать. Вот мы купили картину, кстати. И вот, собственно, у нас вот эта вещь. Что у нас, собственно, здесь? Еще одна закрыта. Вот, хорошо. Поехали. Я приготовил. Так. Хрупкая древность, находка. Грязь, тяжелый инструмент. I remember now, we dug up the vase from Greek ruins here on Cordona and were eager to show my mother right away. Ваза в греческих развалинах. Окей. For some reason, the door was closed. We knocked. Так, постучали. But nobody answered. We thought that she was busy. So we left the vase and ran downstairs. Так, и убежали. Куда убежали, вопрос? Another one. There must be something important behind it. I can feel it. Ага. I decided to gather some archaeological tools in order to take a closer look at the vase. But then we heard something, didn't we? Yes. It came from upstairs. Наверху кто-то шумел. Ваза осколки. The vase was broken, shards scattered all over the floor. And your mother was standing at the door. Indeed, John. I doubt it was her. Let me concentrate. Человек злится, мужчина. Otto Richter was standing there, furious at us. Dr. Richter Это told us доктор, never да, to disturb my который mother when the door is наблюдал closed. за мамой. He said she had broken the vase. But we didn't believe him. I bet he smashed it. Угу. Мамины руки. Хорошо. Her things are still here. Presumably Mycroft never felt the need to sort through it all. Or couldn't bring himself to. No. He would have put it behind him and moved on. My brother is not one for sentimentality. Так, давай смотреть. Фрагмент воспоминаний. Дневник Джона. Запертая дверь. Матушка часто говорила, как ей нравятся греческие развалины на острове. Однажды мы решили сделать ей сюрприз. Вооружившись лопатой, мы отправились как раз вот выкопали, да, вот эту вот вазу.
Так, что у нас здесь? Фрагмент воспоминания есть. Воспоминания об особняке. Я рос в особняке Стоунвуд. Вернувшись сюда, я начал вспоминать прошлое. Дом заброшен, но я могу вернуть комнату в прежний вид, чтобы снова все вспомнить. Мне словно что-то мешает войти в некоторые комнаты, как будто мои чертоги разума стали частью реального мира. Думаю, я смогу открыть двери, если я вспомню что-нибудь еще. Джилл предложил найти нашу комнату. Кажется, она была наверху. Теперь могу войти в мамину комнату. О чем она мне напомнит? Ну, давай смотреть. Look what I found. The White King is under attack. Sherry, can you save him and checkmate the opponent in one move? You're not obliged to be here, Sherry. We can leave anytime you want. Так, газета. Так, некролог из Таймс, посвященный Сигеру Холмсу. Лондон, 21 августа 1865. Скачался мистер Сигер Морланд Холмс, знаменитый историк, археолог и эксперт по оценке предметов старины. В субботу во время оперы в театре Ковент-Гарден с мистером Холмсом случился сердечный приступ. Несмотря на усилия врача, привести его в чувство не удалось. И он скачался вчера в 6 часов 20 минут. Покойнику было всего 41 год. Внезапная кончина мистера Холмса потрясла многочисленных знакомых. У него осталась жена и 2 сыновей. Прощение с мистером Холмсом в среду в Хайгейтском кладбище за упокойную службу провести. Так, хорошо. It's a strange feeling to read about my father's death in the newspaper. I can't recall anything except... Старый лист бумаги. Результат осмотра от Риха. Прошедшие 2 недели я каждый день просил миссис Холмса нарисовать пейзажи. Первые несколько пейзажей были аккуратными и точными, но каждый последующий рисунок имел все меньше общего с реальностью. Похоже, недуг быстро прогрессирует и влияет на зрение пациентки. Возможно, придется провести терапию. The deep feeling of loss. You were too young. It happened before we even met. It's so sad. I'm sorry. Looks like it was damaged by a blunt object. Плотно повреждено тут предмет. This room always reeked with an acrid medicinal stench. And here is the reason. Так, хорошо. Че еще? Полки. Так, это что? This picture was drawn Рисунок by моей my mother. матери. I recognize her 8 hand. декабря There's a date on it, 1868. 8th of December 1868. This seems a bit odd. I can recognize my mother's style, but it's far too sloppy. Dated 12th of February Какие-то 1869. церквушки, там старый город, видимо, был. Ой, это наш дом. It's difficult to tell what this is meant to represent. There's no date Это at то ли all. будущее, то ли во время пожара. Так, ее здесь Straps on the привязывали. bed. Just doesn't look right. Потасиум бромид. Seems this was the most frequently used medication. Мгм. 1 dram dissolved in a glass of water administered daily. Not to exceed 1 dose in 24 hours, not to be given to children. В феврале 1669 года Сигеру отвалит. Мой милый Сигеру, увы, я так и не получила от тебя весточки. Надо думать, мои письма никак не нагонят тебя в путешествиях по материку. Надеюсь, ты здоров и скоро вернешься домой. Прости мое нетерпение, но жизнь без твоего нежного голоса и добрых глаз вовсе не жизнь. Ты и мальчику нужен отец. Я вижу, как они скучают, хотя ты знаешь, что Майкро старается не показывать чувств. Если предыдущие мои письма вдруг затерялись, знай, что мы переехали на Кордону. Я очень тебя жду. Так. Oh, I would love to take a bath right now. Not this one. Surface corrosion suggests it was prone to extreme temperature fluctuations. For medical purposes, I suppose. My mother loved flowers. They made her smile. I remember we would bring a new Странные bouquet every звуки. week to make her a bit happier.
That's why we collected all the violet flowers we could find on the island. Так, чемоданчик. Что у нас тут? No labels. Таки нет, скорее всего, никогда и не было. Какой-то белый порошок. Заметки о состоянии пациентки. Доктор Отто Рихтер. 19 мая 1868. В ходе предварительной беседы выяснилось, что пациентка страдает от бессонницы и приступов тревожности, а также путает некоторые события прошлого. Назначилось сильнодействующее успокоительное раз в сутки. Буду следить за развитием симптомов. 3 августа. Успокоительное позволило свести приступ тревожности к минимуму, однако вызвало ступор, апатию и продолжительную хандру. Правда, мисс Холмс стала сильнее путаться в воспоминаниях и начала писать письма покойному мужу, считая его живым. Прописала еще 6 препаратов для восстановления психического равновесия, а также водолечение раз в неделю. 27 ноября. Результат приема препаратов весьма посредственное, состояние растерянности усилилось. Теперь пациент находится в постоянном заблуждении. Любые возражения провоцируют агрессию. После нескольких попыток пациентки навредить себе самой или близким, я велел поставить на окна решетки, а по ночам привязывать мисс Холмс к кровати. Увеличил дозы всех препаратов, а также прописал дополнительные сеансы гипноза и слабые галлюциногены. Do you think the doctor could have used these tools here? I hope not. Еще одно. There appear to be residues of the bottle's contents at the bottom. Oh, it brings back some memories. Так, нужно, наверное, сейчас провести анализ, да? Так, предметы. Давай смотреть. Бум. Давнее противостояние. Продолжил сыграть с ним в шахматы. Белый король в опасности. Надо за один ход спасти короля и поставить противнику шах и мат. Так, давай проведем сразу химический анализ. Доктор Уайт берется за расследование. Но вот здесь, кстати, становится уже поинтереснее. То есть точно нужно 2 минус 2. Ага, а она тут только одна. Подожди, а... Ну, подожди, а вот это что такое? Типа, это смешать, окей. А, минус 4. Ну окей. То есть он плюс на минус делает. Окей, хорошо. Судя по результатам анализа, это полученный из грибов галлюциноген. История моя спальня напоминала мне об одном беспокойном утре. Так, а как сыграть? You're not obliged to be here, Sherry. We can leave anytime you want. Защитить короля слоном.
Подожди. А, ну защитить короля слоном. Oh, nice move. You saved the king and checkmated the black king with the rook. Умом. Умом. Так, ну что, получается здесь... Здесь все. Здесь получается все. Здесь я, видимо, все вспомнил. Мамина спальня напомнила мне об одном беспокойном утре. Тут нужно увидеть... А, ну вот, окей. The broken plate shards were all over the floor. Mother was troubled that morning. Something we did upset her. Dr. Richter, we had to put the tray with Mother's morning tea down, but why? It's starting to ring a bell. I think it happened in the morning. Давай подумаем. Ну, скорее всего, это вот так. You're not even trying, Sherry. Concentrate. You're not even trying, Sherry. Concentrate. You're not even trying, Sherry. Concentrate. Так, подожди, я просто не совсем понимаю. Типа... Вот что вот это вот такое? You're not even trying, Sherry. Concentrate. You're not even trying, Sherry. Ну типа, у нее же приступы, этот захотел это самое. А эти что в этот момент делали? I don't believe you! Liars! Get away from me! It's not true! It's not real! What? Oh. Everything will be okay, Sherry. I promise. It was the morning of the 9th of April, the day my mother died. Утром 9 апреля выдалось тяжелым. Мама что-то встревожила, и это кончилось истерическим припадком. Она швыряла еду, кричала на врача и называла его лжецом. Мы с Джоном хотели принести ей чаю, но я испугался криков. Единственное, что пришло мне в голову, спрятаться у кровати и подождать, пока все утихнет. А, к счастью, Джон был рядом, успокоил меня. My mother, she was not just ill, but mad. God have mercy. I'm sorry. That explains why you locked the memory away. There must be more, John. That was the morning of her death. I need to know what happened. John. Every time you... I just don't... Please, Он Sherry, пропадает, leave it что be. ли? Just breathe, John. You know that I cannot leave the last stone unturned. We are so close. I know. But can we at least leave it for another day?
It cannot wait. Let us find another door and finally learn the truth. That's pointless, Sherry. To date, you have had no control over the return of these memories. It is all triggered by your work elsewhere on Cordona. You must accept that this will have to wait. Are you all right? In the end, little has changed. My mother was still unwell, just not with tuberculosis. What I do not yet understand is why Mycroft lied about it. There are precious few pieces of this puzzle remaining, John. Let us dawdle here no longer. Indeed. Wait. Did you hear that? Yes. Metallic souls. What is this sailor doing here? Моряк. Так, кто-то стучится в парадную дверь, хотя я никого не жду. Хрупкая душевная организация. Возможно, мамины проблемы с психикой передались мне по наследству и теперь влияют на мой разум. Эй, морячок! Sherlock Holmes, isn't it? I was looking for you. With whom do I have the pleasure of speaking? You could call me your new game. The rules are simple. I have something for you, but you alone must work out what that is. And that something is my prize, I suppose? You're a fast learner, sir. Так, у него какая-то розовая краска на лбу. Так, в волосах недавно рисовали. Так. Одежда матроса, старая и поношенная. Без следов тяжелого труда. Прячет что-то с острыми углами. Ну, вряд ли это матрос-художник, блядь. А когда пришел матрос и предложил игру. Кожа на ладонях у человека нежная, без мозолей. Он занимается физическим трудом, а как поношенная форма указывает, что он до сих пор служит во флоте. Все по капле розовой краски в волосах, он причастен к миру искусств. Жестко. Ну давай, это художник, вот это давай. I cannot believe that Mr. Vogel has somehow successfully called my attention to his gallery. You're here with an invitation to visit it, obviously. My word, you are fast, Mr. Holmes. Could you explain how you came to that conclusion? Of course. Explanations are my favorite part of any conversation. Hands without any sign of regular physical activity, in contradiction to one who would most usually wear such a uniform. The paint in your hair is pink. I don't know of any military service that paints their ships pink, unless they have launched a new fashionable fleet. A sailor with the soul of an artist? I would suggest rather a gallery employee disguised as a sailor to mislead me. How many artists on the island know where I live and of my passion for deduction? Werner Vogel is clearly at the top of the list. And you've been attempting to conceal something square-shaped within your pocket. An invitation, I suppose. An invitation to Mr. Vogel's gallery. That was remarkable, Mr. Holmes. Mr. Vogel was right about your genius. I think he may have even underestimated you. This is your invitation. Please tell Mr. Vogel that the seed has been planted. Нам дали He asked приглашение. me to tell you to do so, if you win this little game. Farewell. Так, мой дорогой Шерлок Холмс, вы уже наверняка догадались, что я приглашаю вас посетить мою художественную выставку. Не только ради созерцания прекрасного, но и из-за нужды ваших выдающихся способностей. Галерею вы найдете в караван-сарае на перекрестке Базар-Роуд и Гермес-Авеню в Старом городе. Искренне ваш ВФ. Заморская муза. Окей. Заморская муза — это наше новое задание. Старый город, Базар-Роуд, Гермес-Авеню. Старый город у нас справа. Базар-Роуд, Гермес-Авеню. Базар-Роуд. Так, вот Базар-Роуд. Гермес-Авеню. То есть вот это, да? Ну да, вот караван-сарай. То есть нам вот
сюда. Mr. Sherlock Holmes, I presume. Correct. Yeah. With whom do I have the pleasure? Emilio Estevez, happy to make your acquaintance. I am here on behalf of Mycroft, your brother. He is on his way to Cordona. In the meantime, he requests your assistance with a sensitive matter. My orders are to provide you with the details. Так, ну нам сейчас пока некогда. I'm afraid I don't have time for this now. I hope that you will reconsider. If you do, I'll be here. Окей, пока завершено, не сейчас. У нас пока есть дела поважнее. Это, видимо, DLC-хи у нас подгружаются с Майкрофтом. Нам пока нужно вот сюда. Пока мы идем исключительно по основной сюжетке. Так, у тебя A fresh newspaper? свежий выпуск, окей. I wish you pleasant reading. Давай почитаем. Последствия. Голиаф обрел новый дом. Станет вторым хозяином Голиафа. Прежний владелец погиб на прошлой неделе в результате трагического инцидента с животным. Несмотря на все попытки дочери нечастно добиться умерщвления Голиафа, он сохранил жизнь благодаря филантропу Фергюсу Тейлхарту, который забрал слона к себе. Если слухи верны, в коллекции Визарда Тейлхарта уже есть слониха, Голиаф должен быть доволен. Впрочем, мисс Гилден не бросает попыток добиться справедливости и уже обратилась в суд с требованием казнить животных. Окей. Так, получается, нам вот это-то можно уже снять. А нам, собственно, куда? Нам, собственно, куда-то сюда. Так, часики. А маленькие часики смеются. Тик-так. Так, вот он наш художник. Mr. Holmes, you came. Oh, how kind. Though now, of course, I realize it is because of my game, not the works on display. It needn't be one or the other. Your man's disguise was easily debunked, Mr. Vogel, but I shall admit that you planted in me the seed of curiosity. Ah, terrific. I had no doubt you'd put the pieces together. Let us call it an opening gambit before the real game begins. So, this little game of yours, what's it about? An enigma to solve. A locked area Пока in вот the этот basement вот with no windows очень found странный художник. brutally vandalized. I have no clue how it was possible. And this locked area downstairs, what exactly was it? The under gallery. It's always shut, and I'm the only one with the key. Ah, so this is your private collection, not part of the gallery. Oh, no. It's an exclusive exhibition of eccentric pieces. Only a select cadre of artists, investors, and collectors are admitted. Not everyone deserves to have their eyes opened. Так, ну окей, что произошло? What about this intrusion? What happened? Last night, I was Убийца about с to усами? leave the gallery Ну when I пока heard a усатых noise мы здесь не downstairs. наблюдаем. I went to the basement, but I didn't see anything Прошлой out of the ночью ordinary. уходи, It was снизу admittedly a забрали rudimentary крыс. inspection. It is not uncommon to get rats down there, so seeing nothing of note, I left and locked up the building. When I returned this morning, alas, I discovered that part of the exhibition had been torched. Комнату There was подожгли. no sign of the intruder. The mystery being, of course, that all the doors to the gallery were locked exactly as I left them. And the door to the basement is the only entrance? Correct. Tell me you're not intrigued. Well, this matter is certainly within my wheelhouse. This intrusion troubles me. Please take a look around if you're willing. The under gallery is through the door at the Вот в end. тайную I галерею. will Так. see what I see. Окей. Караван-сарай Гюль-Афшар. Окей. Так, прошлым вечером Фогель услышал шум в тайной галерее. Он спустился туда, но не стал внимательно осматривать комнату. Желтый Христос, полгоген. Могила самоубийцы Вильгельм Катарбинский. Любовь и боль Эдвард Мунк.
Дух-хранитель воды. Адилон Аредон. Блядь, дух-хранитель воды. Нихера себе. Папа Формоз и Стефан VI. Жан-Поль Лоран. Я понял. You sure you don't like art, Sherry? Происхождение мира. Гюстав Курбе. Хорошее происхождение мира. Кста. Почему бы и нет? Видение. Гюстав Моро. О, жопа. Баллингтон, вид сзади. Обратная сторона Луны, ребят. Завтрак на траве. Жестко. Так, нам нужно вниз, судя по всему. Сюда нельзя, наверх тоже. Ну окей, погнали вниз. Back home we've got a taxidermist. He's gonna have a heart attack when he sees what I bring him. Oh. A simplistic attempt at provocation. Жестко. Так, что тут за садомия-то такая? Это что за 50 оттенков серого? A true artist never shows an unfinished piece. A true artist never shows an unfinished piece. Old and hasn't been used for a long time. $29 дюймов. 24 The дюйма. left step's length is shorter than the right. It indicates that the walker was lame. Ходил хромой. Closed with a metal bolt. Он спустился через вот эту, да? Свежая царапина, магнитная стружка. Footprints. Size 9.5. То есть был карлик, да? Если здесь 9,5 дюймов, тут 28, там было еще меньше. То есть спустился карлик, ему открыли двери. Да? Через такую же трубу не каждый залезет. Sherry, how about some company in that dreary chamber of yours? Leave my loneliness unbroken, John. A handprint of the thing from another world. But it looks fresh, and its coal origin ruins the effect of the extra mundane. Похоже, немного сдвинули. Sodden and mold-ridden. One presumes deliberately. Ага. Так. Какие-то люминесцентные грибы. The parasites of creativity. Or just a reflection of the artist's recreational interests. Интересно. Я себе. Saturn Сатурн, devouring his пожирающий sun. своего сына. Grim composition. Unflinching in its ferocity, Жестко. yet somehow... Согласен, мракобесием пахнет. Соглы. Цепочка тонкая. Для картин. Ага. Типа тут раз картина, два картина, три картина. Сейчас картины вешать будем. Малпал. A Malpal butt. Ага, окурок. Coal fingerprints. Угольные отпечатки. I think we're looking for a man with a coal moustache. Человек с угольными усами. В раме ничего. Sheer vandalism. Only an ignorant person could do such a thing.
Так, то есть нам нужно сейчас что-то... Так. В галерее побывал хромой курильщик. Следы, испачканные углем обуви. Давай подумаем. Ну вот это выглядит правдоподобно. Но здесь он спустился, вот это правильно, он же пришел, но не осматривал. Вот это очень-очень похоже. Но вряд ли бы он стал устраивать здесь... Хотя кто знает. The intruder entered the basement through the coal Подвал chute. по желобу для угля. Открыл люк с помощью магнита. Нечаянно уронил лопату. Vogel heard the noise. At the sound of his approaching footsteps, the intruder hid inside the coffin. When Vogel entered the basement, he failed to notice anything strange and left without properly checking. The intruder waited until Vogel had left the caravanserai before burning the paintings in Wilde's room. But the vandalism was a cover for the theft. Так, хорошо. Так, мы с Джоном спустились в подвал. Вандал в тайной галерее. Окей, теперь нужно будет поговорить с Челиком. The pieces are not what I expected. What do you think my collection is about? Dozens of priceless works amassed simply for the sake of it and presented without care. It's not about the art, it's about excess, yes? I don't know. Well, that's absurd. Of course you know. It's your gallery. There is no one answer, no singular truth, but many filtered through the subjective mind. That forgetting, embellishing, lying machine. Besides, what's wrong with a lie if it makes life more interesting? What's wrong with a lie? It corrupts the ability of others to behave freely and rationally. Men never act freely and rationally anyway. It matters not what is or isn't in the end. The only important thing is how you feel. And I simply want to feel and consume as much as I can. Don't you? Feelings are simply one's animal ancestry trying to wrest back control of the brain. I try to avoid the distraction. You try not to feel, even in a place like this? None of it moves you? To be frank, I struggle to maintain even a whit of interest in art. But Mr. Holmes, it is joy incarnate, mankind's greatest achievement. Mankind's highest achievement above all others is objective and rational thought. I see then why you dislike art, for it means whatever you want it to. Or perhaps, Mr. Vogel, I was lying. Aha. Ну, мне кажется, для Холмса все дела оказываются простыми. Mr. Vogel, I have confirmed that the intruder was an average-sized, flexible Malpal smoker with a limp. As it happens, the vandalism was a cover. The true intent was to steal a painting without your knowledge. The fact is, one of the pieces from the Wild Room is not in the wreckage. What? That is extraordinary. This thief was familiar with the gallery and he was sporting a limp. Do any of your clients or artists come to mind? My.
Your attention to detail is remarkable, Mr. Holmes. I should introduce you to Bosch's works. Alas, I'm afraid I cannot suggest a culprit. The fire was a clever attempt to hide a stolen painting, even if it didn't fool me. I found the remnants of an empty frame in the pile of ashes. The canvas had been removed. Do you know which paintings in the Wild Room may have interested a thief? Were any particularly expensive? Those pieces belong to a well-known artist named Boniface Mercurio. Mercurio. They're controversial, but not of a notably high value. The intruder entered the basement through the coal chute. He used a magnet to open the latch and dislodged the shovel while doing so. That's the noise you heard yesterday. When you went downstairs to investigate, he hid in the coffin. It seems I should have checked the space more thoroughly. There's something more, is there not? I can see it in your eyes. Indeed. There is another intriguing angle. I recently received an anonymous offer for one of Mercurio's works. The sum was more than fair, and indeed could have saved Mercurio from his artistic poverty. But he declined it. Was it a performative whim? Some artists lionize pain and hardship as if their work would be worse after a meal and a hot bath. I cannot tell. But not only did he refuse the deal, he insisted on displaying the painting in the public space. I was hoping to change his mind, but artists are a special breed of stubborn. Так, ну-ка, где живет Меркурий? Фредди Меркьюри, где живет? I know he lives somewhere in Old City. В старом городе. Specific. He's a prominent figure, so finding him shouldn't be a problem. Человек известный, хорошо. What was depicted in the piece? A bound woman wrapped in robes, being penetrated by a red Огненно-красный devil дьявол that stared at us, the совокупляется со viewer. связанной The женщиной. beast had numerous tails growing from his back, and a large crowd gathered around the pair, silently watching the orgiastic scene. Okay, well, given the nature of the other works on display, it's hard to see why that one stood out. What could possibly be its value? The evaluation of art is very subjective, Mr. Holmes. After all, art is everything. A poem, a bruise, the beads of sweat on your beloved skin. Even a masterfully solved crime. I'm not sure I see the connection. Regardless, the painting was one of a series called The Sabbath Night in Cordona. The works depict sex, violence, and other controversial acts that life, for better or worse, contains. Ah, I see. I'm not sure that you do, but that can wait for another time. Well, I believe I have enough to begin. Thank you, Mr. Vogel. Your gallery certainly has unexpected depths. I'm delighted to have been able to please a friend. In return, I expect you to come back with good news. Or at least with a good story. Так, две улики, ключевые улики найдены. Давай смотреть. Адрес Меркьюри. Это можно найти, я так понимаю, это самое. Где можно найти? Это можно найти, скорее всего, в ратуше. Это можно найти в ратуше. Там где-то, скорее всего, в разделе «Местные жители» и прочее. Так. Да, да. Обычно там все хранится. Вот начало такое, как будто начинает мы в этом самом в Ведьмаке приходим в таверну, где сейчас начнет играть Присцилла. Прям вот нота прям вот один в один. Ладно, с тобой поговорить не будем. Так, у нас с вами сейчас вот это. Местные жители. Старый город. Род занятий. Нет. Оказывается, что художник Бонифаций живет в старом городе, но не сказал точный адрес. Однако, что мистер Меркьюри весьма известный.
предприниматель. Мне кажется... А если не британцы... Но он не умер. Скорее всего, по роду занятий. Что художник Бонифаций Меркель живет в старом городе. В старый город. Но он должен быть местным жителем. Род занятий. Художник. Это род занятий. Ну, явно не... А с другой стороны, а где еще у нас может быть? В редакции нет. В полицию смысл туда ходить? Нам нужно искать. Может быть... Are you able to help me? I have no idea, I'm sorry. В смысле ты не знаешь? Have you found anything helpful? Are you able to help me? You have a nerve to talk to me. Get back to work. Работать иди. Не, ну, вот этот значок книжки, он означает, что нам нужно где-то искать. То есть это не спрашивается. Я не понимаю, почему он не ищет. Адрес Меркьюри. Архив ратуши. Просто вопрос, если это конкретно здесь ищется. Help me, please. I don't think I know. Вряд ли это в газетной хронике то стоит искать. Просто это было бы глупо. Mr. Holmes, I have something for you. Mr. Holmes, I see what you're up to. Mysterious stranger pursues betrothed woman. But please, let us keep things professional. I have in my possession an envelope containing details of a special assignment for you. Tell me, are you interested? Не сейчас. Miss Sertle, I am not pursuing you, and I am not pursuing further work at the minute. Well, it shall wait for you here. Do come back. It's quite something. Нужно будет запомнить, что у нее для нас есть задание. Какие знаменитости. Драка на выставке, окей. На прошлой неделе так называемые сливки творчества общества устроили очередной скандал. Все началось на выставке продажи картин, которую здешние художники назвали «Дань декадансу». Директор печатного дома Лев Дарон Тетерик нарушил общественный порядок, швырнул стул в художника Бонифация Меркьюри, известного своими необычными картинами. Позже мистер Тервик объяснил поступок, что мистер Меркьюри опозорил его доброе имя. Автор статьи любезно напоминает, что мистер Меркьюри и мистер Тервик недавно видели вместе в кофейне. Дирижер Курт Галлахер вступился за друга и надел на голову мистера Тервина картину.
Началась драка, к которой присоединились другие гости выставки. Вскоре на место прибыл отряд полиции. Великосветских забияк арестовали и на неделю поместили под стражу. Словом, выставку далась на славу. От всей души рекомендую приобрести оттуда сувенир на память. Увы, сейчас выставка закрыта, но будет возможность приглашать читателей заглянуть к нему домой и купить приглянувшуюся картину. Вы найдете его на Гермес-авеню между Скарлетт-стрит и Олив-стрит в старом городе. Гермес-авеню между Скарлетт и Олив. Гермес между Скарлетт и Олив. Олив, Гермес, Скарлетт. Вот сюда нам. Пока не... Странно, что это удостоилось газетной статьи. Да, ну окей. Я думал, это просто найти в ратуше. Пока не знаю, банан. Усатый, не усатый. Посмотрим. Так, Олив-стрит, значит, нам чуть дальше. Скорее всего, нам куда-то вот сюда, наверное. Квартира Барифаси. Ага. Не сюда. Excuse me, young man. Where do you think you're going? Greetings, ma'am. I'm looking for the... I don't care who you're looking for. You shall not pass. No visitors allowed. I wish to buy a painting from Mr. Boniface Mercurio. Is he at home? Dearie, tell me, because old age has made me blind. Did someone write Information Bureau on my forehead? Because I'm not here to answer your questions. Entry is for residents only. If you aren't a resident, please leave, or I shall report you to the police. Так. По полиции, то есть нужно переодеться в полицейского. Так, квартирная хозяйка дома, где обитает Мерви, говорит, что входить могут только жильцы. Думаю, я не такой загорелый и неухоженный, как богемский художник. То есть местные жильцы. То есть мне нужно, блядь, переодеться. Серьезно? Давай форму рабочего. Как всегда, опять это. Переоденемся в нашего доброго вот этого вот. No visitors. В смысле, блядь, визиторс? Ладно. Так, а где у нас ближайший, кто продает? Да, модный приговор начинается. Так. Нам, получается, нужен кто? Наряд преступника? Нет. Форма моряка? Нет. Одежда османки? Ну, кстати, одежда торговца. Изумрудный османский костюм. Вот, наверное, что-то типа этого. По 150. Старый костюм, поношенный костюм. Бежевый османский костюм. Ливрея слуги. Лохмотья бродяги. Ну, я предположил, что вот, наверное, что-то вот вроде... Наверное, что-то типа вот этого. Африканская одежда. Богема. Имба. Имба. А чё грудь не волосатая? Вышиванка.
A good choice. A good choice indeed. Ну окей, погнали. No visitors allowed. Я не такой загорелый и неухоженный, как богемский художник. Ну, в смысле, подожди. Вот сейчас я вообще не понял. Богемский художник, блядь. Хозяйка дома, где обитает Меркурио, говорит, что входить могут только жильцы. Загорелый? Не, ну понятно, что загорелый бомж, блядь. Я и так вроде на загорелого бомжа похож. Понятно. Don't miss out. Let's pick something that suits you. То есть, во-первых, грим под художника. Синяк под глазом. Ну где я белый? Я, блядь, сморщенный. Don't leave. Take one more look. Я ж сморщенный. Let's pick something that suits you. Наряд преступника. Африканская. Хорошо, если на улице жарко. С красивой жилеткой. Каждое пятно пахнет по-своему. Восточные сказки. От неумил несет рыбой. Дырки там, где надо. Худший наряд в игре. Я бы поспорил. Бля, топовая сборка. Ученый растяпа. Все ради науки. Даже штаны поддерживать не нужно. Для этого есть подтяжки. Просто у меня не так много денег на самом деле. Ну окей, давай вот эту. Грим под художника. Давай возьмем вот это. Эспаньолка. Бля, слушай, эспаньолка пиздатая. Хуя себе. Вот если я такие усы бы хотел. Повязка на глаз. Взлохмоченные волосы, мам, не трогай. Нормально, нормально. Бля, я не понимаю, какую одежду нам надо. Я считаю, изумрудный османский костюм. Ну окей, давай еще изумрудный османский костюм возьмем. Мне кажется, что вот между вот этим и вот этим, бежевый османский, изумрудный османский, разницы по сути-то нету. С красивой жилеткой. Вдруг тебе жилетка не понравилась. Тут и там жилетка, блядь. Наряд бомжа. Какой наряд? Тут нет наряда бомжа. У меня денег нет уже. Есть наряд преступника.
Одежда торговца. Бродяга, вот этот нужен. Don't leave. Take one more look. Don't miss Ладно, out. да давай еще сбегаем, блядь. Если сейчас это самое, то надо будет какое-нибудь задание пойти сделать. No visitors allowed. Ладно. Я вас понял. А что мы можем? Давай какое-нибудь расследование, собачьи бои. Давай так. Отчет номер 1804. В кабаке «Золотой угорь» на Скарлетт-стрит в старом городе, к западу от Сезам-стрит, зарезали матроса. Скарлетт-стрит, Сезам-стрит. Скарлетт-стрит. Вот она идет. Сезам-стрит. Где-то вот сюда. Сейчас побежим, давай какое-нибудь задание сделаем побочное. Новое место. Mr. Holmes, your brother sent me. Oh, terrific. Let me guess. A mission of global importance, a nation forever Блять, in my опять debt? брата. Let's get this over with. I see the Holmes demeanor is genetic. Well then, this island is home to a seemingly innocuous astronomy professor named Jacob Haring. In high society, though, he's rather more infamous. He possesses a collection of scandalous materials that could compromise almost every aristocrat in Britain. And Haring recently got his hands on information that would expose one of our men. He agreed to return it, so long as he was paid a visit by a Holmes. And Mycroft was too busy watching the crown jewels? Fine. I'll visit Mr. Haring the moment I can spare the time. Just wait. The man is a loner, but a cunning one. This invitation implies he has something in mind for you, so be careful. And remember, I was never here. Вымогательство по часам. Так, Скарлетт-стрит, Эко-стрит. Так, еще раз. От Сезам-стрит. Скарлетт-стрит от Сезам-стрит. Сезам-стрит. Мы сейчас где-то вот сюда. Ебать, вот это я пробежал. Stark told me you'd be doing the legwork for him. Feel free to look around. И чё? Где-то тут? Ебать, вот это я дал уже. Да, блядь, пропусти меня.
Не сюда. В кабацкой драке зарезали матроса. Это произошло вот на этой улице. Тут мужик был. Мне где-то здесь нужно что-то... А где здесь кабак, вопрос? Или вот это? Скорее всего. А, ну вот. Золотой угорь. Там же полицейский даже стоял. Ладно. That's a lot of blood. The victim was stabbed several times. Sharp enough to gut a fish or a man. An ordinary kitchen knife. Ну-ка, подожди. Я тогда пока переоденемся в нормального человека. Все. Solid oak. It took quite a blow to break it. Shards of a broken bottle with blood on them. Someone must have landed hard on it. The lenses are very thick. The owner of these glasses is very nearsighted. Толстые стекла. Хорошо. Это важная зацепка. Spilled beer led to spilled blood. Из-за пролитого пива пролилась кровь. Здесь больше ничего нет. Окей. А что у нас здесь, в принципе, есть? Подозреваемый Брайан Макли, солдат, Алек Капланидис, портовый рабочий, и Селим Юнан, торговец. Все подозреваемые задержаны. Дело ожидает дальнейшего расследования. Так, ну здесь упало. Хорошо. Дальше. 2. Так. Скорее всего, он ударил. Дальше. Вот так. Здесь нож. Здесь табурет. Здесь у нас... Блять. Ну, ебушки от хлебушки, ну. Да, здесь бутылка, то есть 3 бутылка, 4 стул. А он запомнил вопрос, что я ставил? Нет, не запомнил. Вот они повздорили. Вот он ударил. Вот он упал. Вот, здесь он пырнул. Здесь он ёбнул. Что-то прям труп на трупе и трупом погоняй. А здесь пырнули. You're not even trying, Sherry. Concentrate. Тогда единственное, что здесь можно быть, это ударить
табуретом. You're not even trying, Sherry. Concentrate. You're not even Да, trying, блядь, да Sherry. подожди. Concentrate. Ну, здесь на третьем бутылка. То есть, скорее всего, вот так вот. Здесь по-любому должен быть табурет. You're not even trying, Sherry. Concentrate. Здесь не может быть... You're not even trying, Sherry. Concentrate. Здесь не может быть бутылки вот этой. Здесь разборка. Здесь он ударил. Возможно, здесь будет... Но здесь не может быть вот этой бутылки. Он упал. Вопрос только, упал ли он с удара, либо с этого. Здесь по-любому бутылка, здесь по-любому это самое. А здесь его пырнули. А в чем отличие? То есть тут два пыряльщика. Вопрос только, какой именно, да? You're not even trying, Sherry. Concentrate. Здесь меняется только чел. Либо матрос, либо чел. You're not even trying, Sherry. Concentrate. You're not even trying, Sherry. Concentrate. You're not even trying, Sherry. Ну это... Concentrate. You're not even trying, Sherry. Concentrate. Ну здесь по-любому вот это удар. Здесь получается... Ёбнули вот так вот. You're not even trying, Sherry. Concentrate. Здесь не может быть вот этого. You're not even trying, Да, блядь, Sherry. я не понимаю. Concentrate. То есть... Spilled beer led to spilled blood. Очки. The lenses are very thick. The owner of these glasses is very nearsighted. Ну окей. Someone must have landed hard on it. Толкнули. То есть не ударили табуретом, толкнули. Shards of a broken bottle with blood on them. Осколки, то есть ударили бутылкой. Solid oak. It took quite a blow to break it. То есть тут ударили вот эту хуйню. That's a lot of blood. The victim was stabbed several times. Жертву ударили несколько раз. Sharp enough to gut a fish or a man. An ordinary kitchen knife. Ну, то есть, как бы, это же изёвая херня. Я не понимаю, почему не засчитывается. То есть, вот стоит чел. Ему приходит, предъявляют. Дальше чел
толкает его. Че падает? То есть здесь, кроме... Во. Тут. Я только не понимаю, почему... Да, почему они вот так вот накладываются? Вот, ёбну. А здесь пырнули. Вопрос только кто? Вот этот или вот этот? А, тут вообще 3. It all started when the trader accidentally spilled his beer over the sailor. The trader punched the soldier who came crashing down on a table. The worker smashed a bottle over the trader's head, then the sailor knocked the worker out with a chair. The soldier is the real killer. He wanted to knife the trader but killed the sailor due to his poor eyesight. Ага. Ключевые улики найдены. Что мы имеем? Так, ответ очевидно, настоящий убийца солдат. Он хотел заколоть торговца и из-за своей близорукости убил матроса. Так, теперь вопрос, кому мы должны это сказать. Where's the barman? Excuse me, just one question. Mr. Fancy Clothes won't find any answers here. Not bad. Наверное, надо вернуться в полицию, да? Так, где у нас? You have 3 people detained on suspicion of murdering a sailor in a bar fight. All evidence indicates that the soldier among them is the true killer. He was the last man standing. Very well. Soldier or not, he'll get what he deserves. I'll see to it personally. Nice work. Try solving another case. It seemed you have a knack for it. Окей, дело закрыто. Any progress with the case, Mr. Holmes? Делёшь, новое дело, хорошо. Это мы потом сделаем. Нам дали 20 ребелсов. Теперь можем купить форму бомжа. Nice of... Let's pick something that suits you. Форма бомжа. A good choice. A good choice indeed. Давай, блядь, еще раз пойдем. No visitors allowed. В смысле никаких визиторов, блядь? Давай уберем. No visitors allowed. Давай усы уберем, блядь. No visitors allowed. Я не понимаю.
Хозяйка дома, где обитает, говорит, что входить могут только жильцы. Может быть, наоборот, нужен богемский художник, блядь? Может, не бомж нужен? Это все-таки, наверное, дом-то художника. Может, нужно, блядь, одеться дорого-богато? Don't miss out. Let's pick something that suits you. Дорого-богато. А что у нас есть? Шляпу купить? Нужно тогда еще сейчас пойти. Есть тут что-нибудь? Пальто, ученые, серый, терраса. Королевские одеяния, блядь, взять. Шахматная королева. Богема. Ну, либо богема, либо королевское одеяние. Либо костюм богатого османа. Блять, ну давай богему. A good choice. Окей, богема. Грим под художника. A good choice indeed. Бля, сейчас если и это не подойдет, это нужно, что получается, идти еще дела делать, фармить себе одежду. Ну, богемский художник, в принципе, окей, да, под богему. No visitors allowed. Я не понимаю. No visitors allowed. У меня... Так, подожди. Что-то меня немножечко это подвыбесило. Я что-то, как говорится, подзаебался туда-сюда бегать. Где эта хуйня? Так. Ага. Щетины и взлохмаченные волосы нужны. И богемская хуйня. У нас... Я правильно понял, что нужно всего-то было... Вот. Что вот нужно вот сделать вот такой нахуй автопортрет, блядь. Вот такой вот. Come. Let's pick something that suits you. Вот, щетина у нас все равно не хватает.
То есть нужно вот это взять. И вот эту щетину художника. И где? И вот это. То есть нам нужно 15 бакесов нам надо теперь опять. Блять, а можно было бы вот здесь вот Майкрофт, окей. Ага, вот давайте, Лёш, будем тогда делать задание полицейских. Трое мужчин погибли при попытке поделить украденное в банке ценности. Перестрелка произошла в северной части Сильвертона во дворе Engineers Lane между Эбернет-стрит и Колпит-стрит. Похищенные деньги обнаружить не удалось, дело приостановлено в связи с недостатком улик и ожидается дальнейшего расследования. Так, Сильверстоун, Engineer-стрит. Сильверстоун. Но здесь вообще ничего нету. Еще раз. Engineer Lane между Эбернет и Колпит. Вот здесь вот. Engineer между Эбернет и Колпит. Вот сюда нам надо. Блять, а как нам тут сюда попасть-то? Это нужно, ебать, это бежать 10 тысяч лет. Блядь, это что-то ебануться. Ну давай вот отсюда побежим. И вот, блядь, просто через весь город сейчас тупо бежать надо. Ну ладно, зато туда сейчас побежим и хотя бы... Может, зачекаем быстрые переходы какие-нибудь. Тут вот какая-то убийство произошло. Тут какой-то самогонный аппарат стоит. Складио Север. Все хорошо. Ну это жестко. Так, ну и давай по этой стороне, как раз вот здесь наверняка еще будет переход рядом с мостом. Какой-то опасный райончик, а мы тут в богемской одежде бегаем. Доки, новое место. Оки-доки. Вот они планы. Хуяси. Ты чё тут? Ты чё тут бон куришь, что ли? Фига он там. Is this familiar to you? I don't know, my friend. Perhaps someone else knows? Во дворе. Вот это вот двор какой-нибудь. Вот, да, перестрелка во дворе. It's you again. Be sure not to miss any clues. Stark will piece them together, you'll see. Хорошо, ля.
Это лупара, это Амерта какая-то произошла. Seems he was too busy bleeding to reload. Greed and booze got the better of them. No wonder it ended in violence. Писета. Some loot has been left behind. Whoever took it must have been in a hurry. Так, тут у нас, да. Тут что у нас? Pieces of brass tacks. Латунные осколки. Патроны пиранья. А-ля револьвер какой. A brand new Colt, 45 caliber. Бля, ну это почти магнум. The shooter fired 3 rounds. 3 выстрела. Bent glasses with cracked lenses. Так. Ага, тут опять какой-то очкарик. Очки ему это самое разбили, он стоит, отстреляет куда попало. Two bullets hit the cart. No traces of blood, though. Так. Droplets of blood. Someone caught a bullet here. Perfectly balanced for throwing. The blade is very sharp. Так, что мы тут еще? Stuck deep in the wood. Ага, ну погнали. Очкарик точно не здесь. Есть бородатый. И есть этот самый. Так, подожди, очкарика мы точно ставим вот сюда. Так, вот он очкарик. Хорошо. А есть вообще понимание? Какие-то приветствия. Мы тут сидим. Так, этот в шляпе, он с ножами. То есть этот челик вот здесь должен быть. В шляпе. Получается, что у нас дальше? Кто где? Здоровье, да вроде не жалуемся. Хотя, подожди. В шляпе тоже вот какой-то с ножами. А они все, кстати. Сидим, передим, как у вас, кстати, ДБДшка прошла. Ну, давай попробуем вот этого сюда. У дерева шляпник. А почему? Что на это указывает? А, ну, кстати, шляпник здесь. Блин, я бы 10 часов в ДБД бы не стал играть. Меня в свое время максимум часа на 2 хватало, на 3. Очкарика здесь точно быть не может. Очкарик вот там. У нас где-то есть шляпа, я вот не понимаю. Где-то упавшая шляпа у нас есть, да, чтобы как-то вообще понимать.
Очкарика быть не может. Здесь дед. Давай попробуем. Здесь его быть не может. Либо дед. Здесь кто? Очкарик нет. Шляпа нет. Значит, дед здесь. Здесь кто? И сюда дед. Так, окей. Так о чем я проведывать? Мы тут сидим, пердим. Головоломки вот решаем. Меня смущает то, что... А кто стрелял вот в того, вопрос? И подожди, а если кто-то... Дед. Человек в шляпе. Очкарик. Так подожди, у нас... Одиннадцатого, если заход на земле в команде. Честно, я вообще не знаю, что это такое, поэтому даже понятия не имею. Меня вот смущает, где-то должен быть чел, который... Ну точно очкарик должен быть здесь, потому что здесь упали очки. Два трупа и один живой. То есть здесь тоже... Привет им передавай. Хорошо. То есть, скорее всего, вот здесь вот... Типа, что, очкарик упал отсюда, пробежал туда, а здесь, типа, дед... Не могу понять. You're not even trying, Sherry. Concentrate. Ну-ка, еще раз, я немного не понимаю сути вещей здесь. Обрез. Здесь у нас есть очки. Но я не понимаю... Два выстрела тут. И нож. Нож здесь. Трое мужчин погибли при попытке поделить... У нас 3 трупа. Мужчина с дробовиком выстрелил лишь дважды. В дерево возле дробовика кто-то вонзил нож. Одна пуля из револьвера попала в человека. Еще 2 в телегу. От телеги к стене ведет след. Он указывает на метательный нож. То есть мужик с повозки упал и пошел к стене. То есть вот здесь вот один человек. То есть очкарик по-любому здесь. Очкарик. А здесь должен быть одинаковый чел. Проблема в том, что... Давай попробуем... Сюда одного. Вот так. The man with the shotgun was killed by a throwing knife to the neck, but not before firing at the man in glasses.
The man in the hat took a bullet to his leg, but 2 other bullets missed. The report mentioned he was shot in the heart, but how? There's something I'm missing here. Who could have finished him off? Так, отсутствующая деталь. А кто мог убить последнюю жертву? Я что-то упускаю. I just arrived here this morning. А что мы упускаем? Осмотреть? Interesting place to shoot one another. There's mess everywhere. Just arrived here this morning. Я что-то упускаю. 11 размер, тяжелый ботинок полицейского. So that's how it ended. Угу. Just arrived here this morning. Так, окей, если отпечаток, то получается... Да, вот здесь пробежимся. Hello. Can I ask you a question? You have a job, so why don't you go back to it instead of bothering me? Получается, сейчас идем в полицейскому и говорим, что у нас на самом деле есть чел, который заруинил катку. Побегаем немного, поисследуем райончик. Консервный завод. Как бы прикольно, консервный завод, а точки перемещения-то есть? Хорошо. I visited the location where the 3 robbers killed each other over some stolen loot, but I wasn't the first to inspect the scene, was I? No. Officer Schmidt arrived there first, just hours after it was reported. Poor Schmidt. That same day, he received news that his dear old grandmother in Austria had died. He had to leave for the funeral immediately. He is anything but poor. I doubt he'll be coming back. It was he who killed the last robber and took the loot for himself. Blast it. I knew he was acting suspiciously. Нет, там-то 3 тела. But I'll be 3 sure тела to и 1 expose левый. the little weasel when I write my report. Nice work. Feel free to take another case. We make a great team, you and I. Хорошо. 20-ку сюда, хорошо. Происшествие на кладбище. Но пока это хорошо, у нас есть 20-ка. Все, идем. Идем теперь наконец-то одеваться. Берем себе растрепанные волосы. Don't miss out on my... Let's pick something that suits you. Да, сейчас что-нибудь подберем, давай.
Так. A good choice. И на всякий случай наденем еще макияж. Грим под художника. Good choice indeed. Бля, ну смотри сразу какой. О, мачо. Мачо чмо. Попробуй только не пропустить. Boniface, sweetie. Is that А, мы you? прям под Бонифация. Old age does terrible Мы things прям to под него one's sight. I загримировались. didn't recognize you at first. How are you, Mum? I'm ashamed to admit that I've lost my key. Do you have a spare? For heaven's sake, how many times will you lose that key of yours? Of course I have a spare. You artists all live in your own little world. Please, accept my thanks. I would rather accept your rent. You promised to pay me several weeks ago and I'm still waiting. I will pay you, I promise, very soon. You'd better do, my dear. Or else I'll just change the lock. And I won't fall for those cow eyes. Ключ от квартиры. Где наша? Хорошо. И тут труп. Бля, как так-то? Меня убили. Меня убили, ребят. Что за дела-то? Алло. Мадемуазель. Мадемуазель, блядь. Это как? Judging by post-mortem rigidity, the body lay here for 1 or 2 days. Сутки или двое. The wound is precise. It was inflicted by a razor or a knife. Soaked in blood. It seems as if the puddle of blood was here before the rags. A normal kitchen knife. Could be the murder weapon. Так, хорошо. Вот четвертый пад. Сегодня трупов больше, чем обычно, ребят. Но что мы нашли? Синие нитки. Бутылка. It appears the wine was truly awful. Фотик. I wonder where he got that fancy camera. Despite the overall tendency towards mess, you cannot sit with the drawer pulled out like this. Сегодня у нас акция. Aunt May whiskey, brandy bucks. Quite a collection he had here. Мандаринки, кстати, есть, неплохо. The chest has been searched. А, Red вот. skin, tails on the back. Reminds me of Werder's description of the stone painting. Май. Вот это картина. The blood has dried. I've heard of this style of painting. It is called expressionism. Пиздец. Тебе это нормально? Как это? Как Don't look рисуется? at me like that, Sherry. I will not touch that dirty floor. Газетку, чтобы почитать. The photograph was not pulled out in time. Such a waste of material. Нихуя себе. Look at this, John. Isn't it our stolen demon? Так, и что у нас?
Так, что мы имеем? Похоже, ударили бутылкой. А может, его ударили бутылкой? Скорее всего, его ударили бутылкой. Он себя зарезал? Вот это похоже на правду. Он его не душил. Он, скорее всего, увидел, что кто-то роется. Потом схватили бутылку. Тут его пырнули, он упал. И, наверное, вот так вот. You're not even trying, Sherry. Concentrate. You're not even trying, Sherry. Concentrate. А прикинь, он самовыпилился. То есть он смотрел картину. А кого он по итогу-то ударил-то? Подожди. Вот это вот немного не вяжется, да? Если он сам себя порезал. You're not even trying, Sherry. Вот это в голове, типа. Если рассмотреть вот эту версию, что он смотрел картину, то потом кто, типа, его ударил, да? Если он потом сам себе порезал глотку, и потом еще кто, кого. Да, как бы, вот это в голове мы отметаем. То есть получается вот такая версия. Вот так. You're not even trying, Sherry. Concentrate. You're not even trying, Sherry. Concentrate. Mercurio was developing photographs when the intruder snuck in. Mercurio heard him coming. While the thief was searching the chest, the painter ran towards him with a bottle in his hand. He smashed it across the thief's head. The intruder had no choice but to defend himself, and the weapon of opportunity happened to be a kitchen knife. Mercurio stepped aside to grab the painting, but the wine-blinded thief attacked Mercurio's throat. When the thief came to his senses, he saw Mercurio bleeding on the floor. He grabbed the rags and Это tried он to пытался bandage him. перевязать It was рану, он too не late. душил его. Why did Mercurio attempt to snatch the painting in the middle of a fight? To strike the intruder? Not with his painting, it was too important to him. Так. Как погиб Меркьюри? Вор не хотел убивать Меркурио, некто забрался в Меркурио ради кражи, а не убийства. It's time for some chemical magic, John. Так, давай. Уолтер Уайт, Хайзенберг начинает работу. Поехали.
Давай смотреть. Объединяем, это меняем. И 4. Что вот это такое? Как оно работает? Подожди. А, оно повышает. Если оно повышает... По одному, да? А, 3-4. Бля, ну вот эти задачки прям охеренные. Это мне нравится. Я удалил кровь с картин с помощью реагентов. Этот интерьер комнаты Меркурио. Так. That doesn't look like the painting we need, Sherry. As expected, but that doesn't mean it won't tell us anything. Let's put it on the easel where it belongs. I guess this is his most ordinary painting. Spot the two differences, John? Так. Ага, не хватает. If the intruder didn't take it, the skull should be somewhere here. Не хватает I guess черепа. this is his most ordinary painting. Spot the two differences, John? Так, и чё, подожди. Типа не хватает черепа? Книги. Nothing behind it. Подожди. Ну, типа, выделяет он. Не хватает вот дерева. И... If the intruder didn't take it, the skull should be somewhere here. череп должен быть где-то здесь. Окей, череп вот. Monster was actually a man. Poor girl. John, you ought to be thrilled. We are now hunting the devil himself. What were you saying, Sherry? I was too busy sketching the scene, you know, crimes and such like, daily routine. Did you find something? A photograph. It depicts a man in a red suit with tails sprouting from his back and multiple people in masks watching the scene. It all adds up. But the act of love, it wasn't given willingly, John. It was a violation. And the girl, she was with child. Give that to me now. Did you recognize someone? No. Although the victim is not from Cordona, she is African. Look at the ritual scars on her face. Get that image out of your brain. You have to continue the investigation. I must speak to the landlady. Perhaps she saw or heard something. Sherry, you cannot tell her the truth about Mercurio. It will hurt her. John, that's illogical. Sooner or later, she will come here and discover a corpse, and I still need to talk to her. Just avoid mentioning corpse, all right? Stick to the character, tell her to call the police. I'll take that into account. And wait here. I've redrawn the people in the photograph. Now you can proceed with your investigation without those horrific details. Так, новая зацепка. Мах. Рисунок Джона «Насильник». Рисунок, беременная девушка. Удивительное воскрешение. Джон считает, что раскрывать ни к чему, и просит меня не выходить из роли.
А вор мог искать фотографии. Возможно, незваный гость пришел за той отвратительной фотографией. Так. What's wrong, dear? You look like you've seen a ghost. Can you tell me if anyone else has recently entered the flat? Oh, you're talking about that Ну вот, про limping хромого. man. I'm sorry I let him in. I was scared. And I thought maybe he would motivate you to find money so that you would pay your rent. No offense, dear. Can you describe him? Oh, so you weren't at home. I was so certain you didn't leave your flat that day. He was of average height, had a Средний limp возраст, хромой, and на a шее tattoo on his татуировка. neck, and he was smoking Malpal cigarettes. My husband used to smoke those. They have a horrible smell I can recognize from a mile away. И курил так. Так. Can I ask a favor? Of course, dearie. Please call the police and ask them to enter the flat. And don't look inside until they come up. What? What trouble have you stepped in this time? It really doesn't matter. Thank you, Mum. Так, хорошо. Учтивый джентльмен. Мы не рассказали ни о чем. Так. Джон срисовал девушку. К Мергеру заходил вор из галереи. Один тот же человек убил Мергера и украл из галереи картину. Вору была нужна фотография. Вор пришел к Меркури за фотографией, но не нашел ее. Защищаясь, он случайно убил. Так, хорошо. Нам нужно... Где улики найдены? You're acting so strange today, dear. I hope some... Что нам теперь надо? Джон срисовал девушку с фотографией, которую нашел мир. Она беременна, а лицо покрыто шрамами. Если беременна, то, наверное, в ратушу. Искать, типа, каких-то новорожденных. Sherry, that was close. But you did everything correctly. Now, take off your outfit. Согласен, разгуливать как мертвец мы не будем. Будем ходить. I can't let you walk around in a dead man's clothes. Как положено. Хера себе. А, то есть он автоматически переоделся. Почему ты переоделся именно в эту одежду, я не понимаю. Мне она не особо нравится. Так, рисунок девушки. А у нас что? У нас, кстати, сколько... Блять, ладно. Люди. Ну-ка, может быть... May I ask for your assistance? Sorry, but I've never heard of it. Я предпочел сходить сейчас в ратушу. И поискать, если она беременная, то там что-то было про новорожденных, беременных и так далее. Местные жители. Джон срисовал девушку, которую нашел у Меркури. Она беременна, лицо покрыто шрамами.
I'll be right here. Может быть... может быть... Но если бы нужно было с кем-то говорить, стояло бы 3 точки. Что у нас вообще есть? Давай смотреть. У нас ничего нет. У нас остается только вот. Беременная девушка. Фотография. Кроме того, что рассмотреть, приблизить, мы ничего не можем. С кем-то, значит, надо поговорить. Либо с кем-то поговорить, либо как-то ее найти. I think I'll leave the exhibition in its current state for a while. I'll call it The Art of Vandalism. А есть у нас по пониманию... как-то... Херня называется легенда. Здесь у нас по этому делу ничего нету. Пока не понимаю. Типа, где-то мне это нужно найти. Если ее нету в ратуше, не знаю, поискать в полицейском участке, показать, типа, не пропадала. Any progress with the case, Mr. Holmes? Are you able to help me? Do you know, I'd rather bite a snake. Я понял, жри гадюку. Кстати, а что, подлагивает вопрос? Кодировщик резко стал недоступен. Он продолжает подлагивать. И так должно быть получше. Я понял. Продолжаем.
Отправимся тогда сейчас куда? В этот самый. Не понимаю. Серьезно, местами я... Местами я отказываюсь понимать. Беременная девушка. Следуем по указанному выше месту. А какое? Указанное выше место. И вопрос, как мы туда должны... Как во-первых, мы туда на основании чего должны прийти? Ну, секунду. Я что-то начинаю немного подтупливать. Просто на основании чего мы должны понять, что по этой... Типа, чтобы выиграть спор у Джона, необходимо спуститься вниз, спросить у женщины про гости и попросить его зазволить. Выходим на улицу, переодеваемся в обычную одежду и прикрепляем улику «Беременная девушка». Следуем к указанному в скриншоте выше месту и разговариваем с полицейским. А как мы должны понять-то, что мы должны идти сюда? Вопрос. Типа, что нас должно на это натолкнуть?
Это очень интересно. Я немного... Beasts! Это очень странно на самом деле. Лагерь... They're completely livid. То есть, да, и сразу активизировался рисунок... Такие шрамы могут быть только у беженцев, которых держат в лагере. А как я это должен был понять? То есть, на основании чего? Is this familiar to you? Don't be angry with me, sir, but I don't know. Can you satisfy my curiosity? Sorry, but I've never heard of it. Oh, I am bored. Call me when you find the answer. Excuse me, just one question. A solid question, sir, but I don't have the answer. Sir, this place is off limits to the public. Please state your business or leave, or I shall request that the police escort you out. My name is Sherlock Holmes. I'm from City Hall. They sent me to oversee the situation. No, you're not. I'm the supervisor of the camp, and I'm the one who's handling the current situation on behalf of City Hall. Ronald Harlow at your service. Now, sir, tell me who you really are, or you'll have to explain yourself to the police. I have full authority to request they detain you. Very well, Mr. Harlow. I am a private investigator. I'm looking for a witness on my case. Sherlock Holmes is my real name. A private investigator? Really? Even so, you're not authorized. I can't let you in, so please, step back. Так, типа переодеться в полицейского надо. Бледные мешки под глазами, работает в темном кабинете. Редкие усы, хочет казаться старше. Хочет выглядеть авторитетно. Волнуется и потеет. Сидячий образ жизни. Может, он просто аккуратно, блядь, ходит. Рональд Харлоу, молодой человек, который губернатор получил след за порядком в лагере. Да, они ему не по душе, но он старается выполнять его на совесть, четко соблюдая правила и делать все, что это требуется. Однако он привык к кабинетной рутине, и ему трудно работать с людьми. Ну, похоже, да, ошеломленный формалист, давай. Уставший безразличный, вряд ли. What about the murder that this crowd keeps shouting about? It's mere assumption. I assure you that the situation is under the police's control. I know you want to deal with this in the right way. You are obviously a professional and a responsible person, but you clearly have never handled a situation like this before. I am handling it, Mr. Holmes. Don't question my capability here. And tell me how you do it. You can't even calm this gathered crowd, and as for the police, they're not quite managing it either, are they? You consider yourself a problem solver, but until today, you've been solving problems sitting at your desk in a dark corner of the City Hall room. Here, чтобы поздороваться, сидим в гулаге для алкашей. Печально, чё. Чё сказать? Главное, что дядя Толя не пострадал, все с ним хорошо. Он, наверное, вообще не в курсе. Сидит, лежит где-нибудь на диване, как всегда пьяный, ничего нет, не понимает. Это вот мы с тобой страдаем. Завтра танчик брать будем, покатаем на нем. Сейчас сидим тут головоломки решаем. But in return, I need your help finding my witness. She's a young refugee. She's with child or was with child recently. Look, there is indeed a dead body inside the camp. So even if the girl you are looking for is there, all the refugees are now being detained and interrogated by the police. They won't allow you to speak with her. And I can't do anything about that until the situation settles down. So it's in our mutual interest to settle it. Oh. I suppose that things are bad enough that I ought not shy away from help. All right, Mr. Holmes. I'll tell the police to allow you to come inside. Just tell me when you're ready. Mr. Harlow, how did the refugees end up here? Oh,
So you're not from around here yourself? I've been away for some time, but I read the papers. Yes, this whole story has been in the papers. Я сегодня покатал, кстати, в рандоме, там тоже пьяный танчик все забрали, встречаешь, там один бой скатал, 7 боев на новых десятках. Сразу видно, что работяги только приживаются к этим танчикам, играть ни хера не умеют. Кто на ВКшечках, кто на 9.7 там катает. Такое себе. We're still trying to work out what to do with them. I only hope we'll find a humane solution and not put them on a raft and float them out to sea. Mr. Harlow, what exactly do you do here? What are your responsibilities? What I do and what I am responsible for are two different realities, Mr. Holmes. On paper, I am in charge of the camp territory, security, provision, and the refugees in general. What I actually do most of the time is knock on every city hall door trying to obtain some funding, or at least rations for the camp. The police here on City Hall's behalf too? They are, minus those who came here after the body was found. The governor won't let the refugees disperse into the island, so there's a significant police presence guarding the camp. Naturally, they answer directly to the police. I have some influence here, but I'm not their direct authority. I'm ready to take a look at the scene. All right. Go inside the camp and find Inspector Tewksbury. Tewksbury. He's the officer investigating the scene. Tell him I sent you. Say you're an independent expert from City Hall. He'll fill in the details for you. I'll find my way with words. Thank you, Mr. Harlow. Так, у нас есть две улики, давай смотреть. Описание Рональда Харлоу и место преступления в лагере. Пока ничего, окей. So they keep these refugees under a bridge like proverbial trolls. No wonder the people outside are so disturbed. Who the hell are you? How did you get in here? Mr. Ronald Harlow let me in, sir. I'm Sherlock Holmes, a surveyor of refugee affairs with City Hall. You're Inspector Tewksbury, I presume? A surveyor? What does that even mean? In short, I've been sent to conduct an extensive report on the incident for the Colonial Office and to assess all the damage inflicted on state property. Got it. Another paperworm sent to count money and get food for archive mold. Go on, look around, but don't make yourself too at home. As if I didn't have enough problems before you appeared. Could you first tell me what happened? People from the bridge above the camp heard a woman screaming and saw a mass of refugees attacking a man. Clearly not a refugee. When the camp guards came by, the man was floating in the sewage canal with a knife in his chest. Bam. A murder. Big news for Cordona. I'm sure. Thank you, Inspector. Так, еще есть жертвы? And none of the refugees were harmed? One fellow was cut. He's lying over there near their kitchen. He's in a bad way. You mentioned a woman screaming who attracted the bypassers on the bridge. Was she harmed? No, she's all right, but perhaps the whole debacle started because of her. She started wailing and the refugees stood up for the girl. And where is this young woman now? Back there in the shacks, same as the rest of the refugees. She's been questioned by my men, but she's just some refugee girl. Can't understand much English. Did you learn anything about the dead man? The fellow looks like a thug. I've had dozens like him fished out of the sea over the past 20 years. Ever since these refugees arrived, there have been people on Cordona with bad blood in them. My best bet is that this thug had something against them too. And no clue as to his identity? He had some items on his body, but nothing to indicate who he was or where he was from. I think I should catalogue his possessions in my records. Go on. They're on the table near the body. Do you have any suspects yet? You're joking, right? I've got a whole camp full of suspects. And if you ask me, this bloke had it coming. Better bury him and forget about the whole thing. And now there's a crowd gathered at the camp. My superiors say we must thoroughly interrogate the refugees. At least those who can understand any English. Do you believe that your superiors wish to get rid of the refugees? I think that both our superiors would rather keep the story quiet. Since that's an unaffordable luxury now, they're looking how to protect their public image. That's why I have to waste my time waiting for my people to turn every stone and befriend every refugee.
Так, 2 улики есть, погнали. Так, тело. Место преступления лагеря, тело незнакомца. Угу, вон Here we go тело. again. Number of hours on Cordona before stumbling upon another dead Номер body. Clearly 9. a left handprint here. Так, тут ладонь. Так, небольшая бороздка в Furrow in the песке. ground. A blood trail leading to or from the canal. A fresh crack, as if the crate was hit recently. Так, ящик пнули. Someone bled profusely here. Хорошо. Так, что еще тут? Это 3, это 4, 9. Девятый размер, ботинки Police полицейского. boots. Always happen. A Босая man's footprint. ступня. 9,5 подошва A heavy повреждена. boot with a worn out sole. Деньги, что это, карты? £1,000. A fair sum, especially considering British currency isn't very common in Cordona. Malpal, soaked with salt water. A simple leather sheath. Perfect for a dirk. Это скорее больше для кортика. Грязь под ногами, угольная пыль. Coal dust under the nails. I don't see much coal around here. A steel dirk. Sharp. A common accessory among Моряка sailors или and soldiers. солдата. An interesting tattoo. Does it mean something? Татуировка что-то означает. Heavy boots, with one sole far more worn than the other. This man was limping John. Так, это один из тех, кто нам нужен. I'd say the blade penetrated upward, however the wound is too messy to be certain. A violent death. But this man, limping. Coal dust. I think we're onto something here, John. Could you help me? Nothing I can tell you, sir, but others might know more. Can you satisfy my curiosity? A solid question, sir, but I don't have the answer. You obviously haven't thought this all through. Or are you just Can I ask you a annoying these question? people on A purpose? solid question, sir, but I don't have the answer. Так, пошли дальше. Oh, carnelian agate beads, a traditional African adornment. Сердоликовые бусы. It might have been used as an improvised weapon. Так, в принципе, что... Так, и что? Что-то еще? No hint of blood or impact. То есть ее либо сорвали, либо где-то взяли. The blood sprayed off the blade after the strike. Someone was dragged against their will. Тащили силой. The refugees have been detained and will not leave until all the circumstances are clarified. По итогу. Татуировка незнакомца, тело незнакомца, место преступления. Бандит побывал в лагере Фогеля. Мертвец, чье тело нашли в лагере беженцев, ранее вломился в галерею. Окей.
Это кто? А, это тот, кого... The cut is deep, potentially serious if not treated immediately. He is in shock, feverish and dehydrated. Sherry, you know first aid. Surely you have a duty to help this man. You can't leave him to certain death. You know what? I'd like to understand. What? How did our dead man end up inside the camp in the first place? Как незнакомец проник в лагерь? Раненый беженец. Нужно... А как мы можем ему помочь? Вопрос. May I ask you something? Nothing I can tell you, sir, but others might know more. Help me, please. Nothing I can tell you, sir, but others might know more. Everyone's looking at us, Sherry. You sure you... I think we can find all we need here in the camp. Let's have a good look around. А что для этого требуется? Мне нужно промыть рану, обеззаразить и перевязать. Промыть, обеззаразить, перевязать. То есть нужна какая-то тряпка. Кипяченая вода, чистая. I'll use it to create a solution. Хорошо, в ней я разведу лекарство. Тряпки, хорошо. Ткань вроде бы чистая. Better than nothing to bandage the wound. А и что еще нужно? Промыть и обеззаразить ее. А как я ее обеззаражу? Камыш. It won't do any good. С помощью камыша хотел... Он сказал, что все, что есть в лагере. Алоэ? А, да. I can use this to stop the infection from spreading. I've collected all the ingredients now to prepare the first aid solution. If they find out about the passage, everything. Старый детектив. Ну-ка. Ладно. Лагерь могут полностью закрыть для посетителей. После того, как там нашли тело, полицейские беспокоятся, что их заработок иссяк. Nobody will know anything if you keep your bloody mouth shut. Sherry, just look at this. Living quarters in a sewer. What kind of a genius bureaucrat came up with this idea? Так, ладно, мы нашли алоэ, теперь мы можем... А, или мы должны... Все, делаем алхимический тест. -3, -4, -5. Процедить, это понижает. Ну, типа, давай. Бах, -3. -4.
Хорошо. These events have fractured into so many pieces. I know you can collect them, Thank you. Sherlock. This should make you feel better, my friend. Now remain lying down and drink as much water as you can. Well done, Sherry. At least he won't die from the infection. Расспросить? Подожди. Расспросить жителей лагеря. Well done, Sherry. At least he won't die from the infection. Back off. Back off. Are you able to help me? A solid question, sir, but I don't have the answer. Do you know anything about this? A solid question, sir, but I don't have the answer. Oh, I am bored. Call me when you find the answer. You still here? I've already told you all I've learned. The guards at the sewers were speaking about taking refugees out of the camp. Do you know anything about this, Inspector? Less than you do, obviously. And this doesn't bother you as an officer of the law? I can neither punish them nor put them on the right track, if that's what you're asking. Maybe your friends at City Hall could do something about it, but I seriously doubt that. To be honest, I'm sick and tired of being frowned on for my uniform. If those fine gentlemen you've eavesdropped on are in some shady business, that's on their heads. Типа все. Так. Утверждает, что не в курсе происходящего в лагере, но он не удивлен, что его коллегам так. Is this familiar to you? Nothing I can tell you, sir, but others might know more. Может быть, с этими как раз поговорить. Do you know anything about this? Nothing I can tell you, sir, but others might know more. Everyone's looking at us. Can you satisfy my curiosity? You sure you know A solid what question, you're sir, doing? but I don't have the answer. Do you know anything about this? Nothing I can tell you, sir, but others might know more. Everyone's looking at us, Sherry. You sure you know what you're doing? Я не знаю, что делать. I'm busy. Так, у нас пока ничего нету. У нас есть, что не в курсе происходящего в лагере, но он не удивлен, что занимается подобным. И нужно выяснить, как незнакомец проник. А, ну он приплыл на лодке, да? It's unlikely anyone could get in or out of the camp by water without alerting the police guards. No, it's too short for these walls or cliffs. Sealed shut. I doubt our man could get through these grates. Беженцы Южной Германии в синяках недружелюбен. Что еще может быть? A single Malpal butt. Roadman cigarettes. A brand highly regarded by law enforcement officers. So there wasn't any sophisticated infiltration plan. The good old police just let the man into the camp. Now we have everything we need to get the full picture of what happened at the camp.
Так, окей. Who isn't allowed to visit the crime scene these days? I hope I'm not making a grave mistake in trusting you, Mr. Holmes. I hope I'm not making a grave mistake in trusting you, Mr. Holmes. Murder! Beasts! Жители... А где жители лагеря? May I ask for your assistance? Why should I care about your troubles when you don't care about mine? Murder! Beasts! Can you satisfy my curiosity? That's not something I know, sir. Someone else might know. Everyone's looking at us, Sheriff. You sure you know what you're doing? А, тут вот у нас началось-то, блин. Как всегда, вот начинаешь вот это путаться, блин, на... Ну что, начнем, наверное, с номера 1. Нет, не с номера 1. Номер 2. Номер... А что у нас тут? У нас тут только вот эта вещь. Вот, тащили. А в чем отличие? А, не, в том, что он ее тащил, окей. Ага. Похоже, вот так. You're not even trying, Sherry. Concentrate. So we have a thug who came to take a refugee Ну а Спарта в конце смотрелась поприкольней. One of the refugees stood in his way, armed with a stick, yet he could do nothing against a cutthroat with a blade. The man didn't anticipate that the other refugees would intervene and stand against him. In the confusion, the woman managed to break free. The thug took fright and fled. He was stopped by the falling crates. He stumbled and fell, piercing his chest with his own blade. However, the wound didn't cause instant death. He managed to stand, but still bleeding, he lost his balance on the bridge and fell. Before all of this, the man had freely entered the camp through the main entrance. The police admitted him after they had a short smoke together. You live by the sword, you die by the sword. In our man's case, it's the same sword. Так, неудавшееся похищение. Что у нас тут? Бах, бандит. Бандит хотел похитить девушку. Пришел в лагерь, чтобы похитить девушку. Он мог ее убить, но это ему было не нужно. Не просто вор, а чей-то приспешник. Этот вор не просто вор, пытался увести девушку, похоже, выполнять чьи-то приказы. You still here? Так. I've already told you all I've learned. Inspector, I believe I can aid your investigation. I know who the dead man is and what really happened here. You do? Well, good for you. But I'm afraid I'm not the one you need to share your findings with. Speak to Mr. Harlow here. He's the one responsible for settling things in the camp. You don't even care to listen?
Oh, I do care. Maybe even more than I need to. But I'm only here today to lock the place up, question witnesses, and file the facts. It's sad, but coming up with conclusions is not among my tasks here. You fellows at City Hall do that. Anyway, speak to the supervisor. I'll just stand by and listen to what you have to say. Mr. Harlow, your refugees didn't murder anyone. What? Pray tell me what you've learned. All right, listen carefully. This might solve one problem for you, but will create a few more. Oh, well, that's a great start. The man came to the camp intending to kidnap one of your refugees, a woman. What he didn't expect was that the refugees would stand up to protect the woman. A brawl had broken out. In the chaos of it, the man stumbled over those crates and fell on his own blade. How do you know he fell on his own blade? The wound in his chest was inflicted from an unusual angle. It was not an offensive stab, shall we say. The refugees didn't touch him. And judging by the blood at the scene, the intruder managed to raise himself but was unable to walk very far. He ultimately fell into the canal. But how did he sneak into the camp? Why didn't the police see him? And this is where your new problems emerge, Mr. Harlow. What do you mean? You're not a dull-witted man. You know what I mean. There is no feasible way to get into the camp without the police guards knowing of it. The pile of mess I had to sort out has just become bigger, but somehow that doesn't surprise me. Anyway, I thank you for your help, Mr. Holmes. I'll take it from here. Meanwhile, I'll make sure the police aren't detaining the refugees any longer. You can go back in and look for your witness. You think one small clock? Так, хорошо, бах. Что происходит в лагере беженцев? Make any difference in this place? You're disturbing Who knows, a John? hornet's nest here, Just one son. ill-fitting cog could make the whole machine crumble. Are you able to help me? Sorry, we don't see much here. You're the one who tended to our man's wounds. I thank you greatly. The police didn't allow us to help him. The police will leave you alone now. I've proven to them that the man who came into the camp died due to his own foolishness. Thank you for standing up for us. But nobody would help us without a reason. You're here because you want something. Yes, I do. I need to speak with the girl drawn here. The dead man came for her too. He wanted to take the girl away, but we won't allow her to be hurt again. What do you want from Nayla? Nayla. She was hurt some time ago. I'm here to find the people who did this and bring them to justice. And to find them, I need Nayla's help. Will you let me speak to her? Justice. There's no justice on this land. But you helped us, so maybe your words are not empty. You can speak to Nayla, if she wants it. But I will be watching you. Окей, ты за мной следишь, давай. Hello, Nayla? My name is Sherlock. I know someone hurt you. I am here to help. I'm trying to find the people involved and bring them to justice. Please. There is a photograph, and I'm sorry, it is terrible, but I simply must ask. Where did this happen? What can you tell me about these people? Christ, Sherlock. Nayla, I'm sorry. I'm not very good at this. You come here for me, but you are rude and cruel and condescending. A cross. The man had this cross. Now go away. Leave us be. I do not need another white man's help. Был крест. Oh, glad that wasn't me. Not my best work, John. Так. Татуировка незнакомца. Этот мужчина оказался здесь не случайно. Он ключевое звено в расследовании. Его татуировка поможет мне расставить все по местам.
Насильник — крупный чиновник. Такие знаки отличия обычно выдают крупным чиновникам. Вероятно, насильник на фотографии один из них. Джон срисовал насильник с фотографии, которую я нашел. Так. То есть чиновник. Мужчина изображен в красном костюме с множеством хвостов. Наверное, нарисовал необычный крестообразный знак, который видел на груди насильника. Такие знаки отличия выдают крупным британским чиновникам. Мало кто из них посещает кордон, тем более здесь работает. My long shot. Naylor doesn't want us meddling. I'm starting to wonder what this all achieves. But she helped you anyway. Now we know that maniac's face and the cross he wore, we can still catch him. You still here? The intruder has a most peculiar tattoo on his neck, 2 lines and a point. Do you know anything about it? You really want to know, kid? Why? You want to play a policeman or something? I'm sure you have it in your records, so it won't hurt if I have it in mine. In my records, it's just a tattoo, as it should be in yours. Ah, to hell with you. Suit yourself as to what you're going to do with it. Off the record, though, such tattoos are often connected to a man named Mr. Niccolo Bernadotti. Bernadotti, you say? A respectable businessman in Scaladio. His company imports goods and wines, and smuggles everything that can be smuggled between the colonies and the mainland. His people can be identified by an obscure tattoo, just like the one over there our friend has. But these are all merely rumors, you see. If Mr. Bernadotti was a criminal, he'd be in prison now. Or hanged, right? I owe you a lot, Mr. Holmes. Так, инспектор сообщил Никола Бернадотти, из Скаладио. Он занимался закупками разных товаров и вина. Но ходят слухи, что он возит контрабанду из Британии. То есть теперь нам снова нужно идти в... Sherry, wait. You might want to settle all the matters in the camp before leaving. We probably won't be coming back here anytime soon. А у меня тут остались дела. Is this familiar to you? They often take us from the camps to work. Most don't mind, though. It's the only way we get a glimpse of freedom. Что происходит в лагере беженцев? По словам жителей лагеря, сюда часто приходят подозрительные люди и уводят беженцев для какой-то работы. Работа тяжелая, но за труд беженцы получают деньги и еду. Недавно одна из девушек, ушедшая на заработки, надругались, с тех пор беженцы решили, что больше не позволят уводить. So there's a smuggling ring in the camp. This wasn't the first time that someone freely entered the camp to take a refugee out. At least it was certainly his last time. My gut tells me that we'll learn more about this ring when we find out Ради where the этого thug came from. мы, собственно, здесь и были. Как все-таки вот это место нужно было найти, не совсем понятно. Так, ну что, бежим до ратуши. В ратуше сейчас пытаемся найти... по татуировке. Have you found anything helpful? Чиновники в Скаладио. Акционерное общество Бернадотти основало акционерное общество в 1873 году. Главная контора расположена на юго-востоке Скаладио на базар-роуд у перекрестка с Роуман-роуд. Компания перевозит товары между британскими колониями в Африке и другими землями Британии, в том числе кордоны. Как правило, груз, продовольствие и бытовые товары, вино, кофе и прочее. Основатель мистер Никола родился на Сицилии, переехал в Лондон в 1973 году в возрасте 39 лет. Позже в том же году перевел главную контору на Кордону, заявив, что хочет быть ближе к колониям, где ведет дела. Со дня прибытия на остров мистер Бернадотти проявился как меценат и вложил немало средств в ее процветание.
Из недавних пожертвований можно отметить покупку нового оборудования для полицейского участка и помощь губернатору с перевозкой воздушного судна «Свинцовый дирижабль» из Германии. Скаладио, Базар Роуд и Роман Роуд. Скаладио, Базар Роуд. Баскервиль Стрит. Где-то же был у нас Базар Роуд. Базар Роуд. Еще раз. И Роуман Роуд. У перекрестка Роуман Роуд. Базар Роуд, она, ну это старый город. Роуман Роуд. Базар Роуд. Базар Роуд. Базар Роуд. Нихера себе, он очень длинный. Но Скаладио получается где-то вот здесь вот. Дневник Джона. Но мы узнали, кто это получается. Или нет. В любом случае, идем пока сюда. То есть мы по базару просто бежим вперед. Ну тоже долго такое задание, мы считай. С побочками он уже сколько, почти 3 часа эту херачил. Где-то здесь. Главная контора расположена на юго-востоке, на Базар Роуд, у перекрестка с... Просто Базар Роуд, она вот она. Роуман вот здесь. А с другой стороны, погоди. Блять, может вернуться обратно? Подожди. Мы же чиновника искали, но мы не искали этого самого предпринимателя. Да, у нас же не зря. Ну, типа вот это рисунок насильника, просто как его найти? Типа британец, род занятий, предприниматель. Может как-то так поискать. Я что-то нашел чиновника, да, по-моему. Еще раз. Предприниматель, британец.
Либо я... Вот, личное дело Томаса Нортона. Родился в Лондоне в 1840 году, окончил Оксфордский университет в 24 года, устроился секретарем Министерства внутренних дел в 1869, в 1875 занялся должностью военного представителя в Индии, в 1877 по приказу короля награжден ордером Бани. Нашим британским послом на кордоне есть свой кабинет в ратуше. Have you found anything helpful? Вот, Томас Нортон. А, вот он. Здорово. If you're here on matters of signing up for military service, come back tomorrow. Our department needs to straighten out some business. Здорово, поляки, здравствуйте. Так, не спал ночью, хорошо. Щетина, нет времени бриться. Как ваши дела? Так, ордер бани. Орден бани или бани носит, не снимая. Одежда мятая, работает допоздна. Руки. О. Так, это что такое? Красное пятно. Вино, а может кровь. Посла мучает совесть, любит вечеринки. Да нет, вот, любит вечеринки, он же там садомию устраивает. Why are you staring at me like I'm a Madame Tussauds figure? Didn't you hear what I just said? On my way here, I was wondering whether you might regret what you did. I tried my best to retain at least a shred of faith in humanity. I had hoped that you would hear her scream, see her face in your dreams, or at least once ask yourself how Naylor might feel. Who? Neither of my hopes were fulfilled. Why are you here? Do you recognize this man? We definitely look alike. But you have the wrong person. Really? Then you won't mind if I pass this along to the newspaper? All right. All right. Is this about money, as you said in the letter? What kind of sum are we talking about? I've never written a single word to you. Bribery, not my style. So, that letter, it wasn't from you? Well, it appears that more and more people in the city are finding out about your despicable hobby, doesn't it? You're in the clutches of justice, and very soon they will squeeze you. It's in your best interest to cooperate. Fine. I suppose now we have a nice long talk. Do you drink, Mr... Sherlock Holmes. And I do not. Shame. All the best discussions are accompanied by a glass of whiskey. But out of respect for you, I won't drink either. Respect? That's an unusual word in your mouth, Mr... Where are my manners? My name is Thomas Norton, a British envoy in Cordona on a military mission. So, where do we start? Так. Boniface Mercurio, does the name mean anything to you? He's an artist, right? The one responsible for the painting that compromises you. I found him dead in his room. Oh, that is bad. Wait, you don't think that I have anything to do with this? You had motive to kill him. Maybe I did, but listen. I know how this looks, but murder? That's on another level. I had thoughts that this Mercutio... Mercurio? Well, him, yes. I thought he could have been the blackmailer. But I was too afraid to make any hasty decisions. There were plenty of ways to fail by making a move, so I chose to wait. To see what he would do next. You have to believe me. I don't believe people, I believe evidence.
Then look at the evidence. Так, а кто его шантажирует? You mentioned blackmail. Tell me about it. All right. A couple of days ago, I received an anonymous letter. It said that in the art gallery at Caravansary there exists a painting that incriminates me. The blackmailer made it clear that if there is a painting, then a photograph exists too. And I should be wary of what it might do to my reputation. What does the blackmailer want from you? Money, of course. What else do such people want? Needless to say, I don't remember anyone taking photographs at the party. Up until the last moment, I hoped he was bluffing. But he wasn't, as you've just proven to me. Show me the letter. I burnt it as soon as I read it. I've left enough evidence. There's no need for any more. Так, что произошло-то на том So, вечере? let's return to the beginning. What happened at the party? I vaguely remember that night. As usual at such parties, you meet people, you talk with them, they invite you to spend some time alone with them. What can I say? I got myself mixed up with the wrong company, and somebody must have mixed some psychoactive substance in my drink. After that, it's all blurry. I completely lost my sanity. I made a terrible mistake which I regret deeply. You don't say. Do refugee girls often appear on the menu at those types of parties? It's rather rare. So you didn't attend the party to engage in an exotic experience involving a vulnerable woman unable to accuse you of assault? I would never have planned such a terrible thing. What happened was just bad circumstance. The painting that depicted you in the image of the devil was stolen by a mercenary. Did you have anything to do with it? I might be a rotten person, sir, but hiring Так в лоб criminals for illicit задавать purposes вопросы, is not in наверное, my это же daily бредово. And buying the painting in an attempt to hide the crime, is that on your daily schedule? What would you do in my situation? I would never put myself in such a situation. You're young. I could never have imagined myself in my current position. Yet, here I am in front of you. We all make mistakes, Mr. Holmes. And I'm no exception. Mr. Holmes, I've built my entire career on hard work and uncompromising dedication to the Crown. I made a mistake. But I'm not a villain from some cheap adventure fiction. By putting me behind bars, you will benefit precisely no one. Rotting in prison is the least you deserve, but I have a better idea. You will make amends and help the ones you hurt. Ну, конкретно ей-то помогать, ну, одному человеку нет, но вот в целом беженцам, да. Use your connections to help patriate the refugees, find them decent homes, give them jobs. There must be a meaning to your position and my decision. Yes, all right, I can do that. So, will you give me the photograph now? That's not all. И помочь Нейле. Naylor deserves the very utmost of what you can do. Help the girl? I can't risk the press paying extra attention to her. I will do anything except that. I need to think this all through. Don't do anything foolish in the meantime. What makes you think you can decide? Так, улики обновлены. Давай смотреть. Так, описание британского посла есть. Показания посла есть. Девушка на фотографии. Бах. Заложники системы. Все беженцы в лагере заложники системы. Их жизнь можно и нужно улучшить. Но это не все. What's best for these people? Have you decided is the yet? arrogance of British imperialism. I take your point. Так. Нам теперь нужно вот сюда отправиться. Вопрос только, где это? Еще раз. Еще раз. Вот Базар Роуд и Роумонд Роуд. Если предположить, что она идет вот так вот, то это где-то вот, ну вот в этом районе. То есть мне по-любому надо теперь сюда идти. Юго-восток Скаладио. И все в таком духе.
Сведения о компании Никола Бернадотти, главная контора расположена на юго-востоке Эскаладио, на Базар-Роуд, у перекрестка с Роман-Роуд. Главное теперь найти вход в эту богадельню. Ну, должно какое-то быть, наверное, здание-то. It seems they're not expecting guests. I won't wait for an invitation, John. Так. Парадный вход в контору акционерного общества Бернадотти закрыт. Надо поискать... Окей, давай искать парадный шоколадный. This earthenware came a long way from Керамика, the долгий Staffordshire путь из potteries. Стаффордширских. Ага. These workers don't look like your average Cordona folk. They're refugees from the camp. Are you able to help me? Oh, I'm sorry, but that's beyond my knowledge. Porcelain friend for every child. Так, вино. Кино, вино и домино. Shipped from Cape Town. Из Кейптауна. The wine route from colony to colony. Это Южноафриканская республика. An essential remedy against sea scourge on any ship. Лим... Bernadotte doesn't miss an opportunity to occupy. That's our way in, Sherry. Что у нас в чертоге разума? Часть ящиков забиты игрушками. Посол хочет скрыть доказательства. Посол хочет заполучить фотографию, чтобы его репутации ничто не угрожало. Британский посол изнасиловал молодую беженку на закрытой вечеринке. Сохранилась фотография действа, которая способна разрушить его карьеру. И я бы рад ее опубликовать, но у посла есть возможность помочь беженцам. А это типа все, другого нет. Потому что он изнасиловал женщину, и поступок непростительный, он заслуживает наказания, но ради этого пришлось бы пожертвовать чужой свободой. Я дам фотографию послу, а он предоставит беженцам гражданство. Последнее. Соединение нет ни веры, ни прощения. Он заслуживает по меньшей мере того, чтобы на него обрушился гнев жителей Кордона. Я дам фотографию Фогелю, чтобы он ее опубликовал. Так, подожди. Hey, yo. This is private property. You lost something. I'm here to discuss business with Mr. Bernadotte. I tried the front door, but... Mr. Bernadotte isn't seeing anyone. You have 3 seconds to walk away or you'll never walk again. Capito? It's in Mr. Bernadotte's best interest to... 1. Listen, the man Bernadotte sent up... 2. Ну и пизду тебя. На, блядь. I did try to resolve this peacefully. Это сейчас драка начнется. Ладно, погнали. Так. Честных работяг-то за шо? Dodge this! Don't bother moving. You've lost. А кто стрелял, погоди? Он там клоун. Excuse me. Ага. Don't cry, you'll live. По сути, я ему в сердце только что выстрелил, а ему как бы окей. Хорошо. Просто в грудную клетку ему только что зарядил. The snuff's ready. Ай! Блять, ну ладно. Give him the pepper snuff.
snuff's ready. Time to knock this guy. Тихо, тихо. Да в смысле? Я тебя понял. Don't cry, you'll live. Give him the pepper snuff. Да, камон, ладно. Killed him. Чистые улицы, хорошо. Не получилось, так сказать, немножечко. Мы куда вышли? Так, подожди, не туда. Показания посла. Sherry, look. This seems familiar. Это та картина. Let's see what's hidden there. Хуя себе. Блять, ну это жестко. Vogel's stolen painting. Isn't it curious? Контент how it developed 18+, into a much ребят. more interesting case? Контенту с 18+ заказывали. Masks, traditional for the Chokwe people of Central Africa. Блять, что, писюн? Сисюнь? A Dogon statue from West Africa. A century old at least. VH Grindley Flow Blue tableware. This is what lies behind the facade of Bernadotte Company Limited. Контрабанда. Бля, тут просто чел какой-то, это самое. No, sir. Don't hurt me. It's all right. I won't harm. Like you didn't harm the folks on the way here. Many collectors and museums would be interested in having it. Так, хорошо. Так, украденная картина. Don't come any closer. One step and I'll shred you to pieces. Go ahead. Make my day. Righto. Yes. Yep. Well, excuse me, sir. I think I hear... I've got to... It's better I leave. Whoa. Oh, wow. That was as if somebody put my words in your mouth. Так, мы откуда пришли? Мы пришли отсюда. Не сюда. Это что такое? Редакция Chronicle, передовица о дирижабле. The Bernadotte Company Limited trade network reaches the most distant colonies of the Great Empire. It must be very convenient for a man like Bernadotte. Дорогая бумага, знак ратуши, приглашение на бал. I suppose it's Mr. Bernadotte with our fine governor. 1875. It's taken a few years back. John, how many people in Cordona have a photograph with the governor, do you think? You definitely don't have one. So, you've cut through all the guards just to talk to me. Come here, and we shall talk. Подожди, я тут пока это внушительная библиотека. Хорошо. Whenever you're ready. I'd hate to intrude. Так. Татуировка банды не такая, как у всех, но это типа главарь.
готов к грязной работе. Так. Ага. Хладнокровен. В браке. Страдал от пелагры. Кожа повреждена. Какое-то, блядь, заболевание. Появился нелегко. Что пелагра? Какое-то раздражение кожи, типа работал в поле под солнцем, кожа и сушается. Ну, насчет этого не знаю, ну, типа, расчетливый делец. Ну, то, что он блядь, давай вот это вот. Давай. Bad news. The thug you sent to the refugee camp only succeeded in stabbing himself. His next and final journey will be to the morgue. Hold your horses. Who the hell are you? Sherlock Holmes. And you are Niccolo Bernadotti, a smuggler, kidnapper, and notorious cutthroat, among other things. Few men would dare waltz into my office and address me like that. You are either overconfident or unintelligent. This is private property. Give me one reason why I should not shoot you on the spot. I am sure my friends at the station would call it self-defense. Mr. Bernadotti, do you know the name Boniface Mercurio? I do not. Mercurio was a local artist. Recently, a man broke into his apartment, ransacked the place, and killed him. The thief was looking for something. You are testing my patience, boy. In a moment, the connection will reveal itself. As I said, your man was found dead in the refugee camp. He was there to kidnap a woman, but the other refugees intervened to try and save her. The ensuing scuffle resulted in the man's accidental suicide. He sported the same tattoo as your men in this building. In fact, it also bears a resemblance to the one on your neck. Care to explain what business your man had with this woman? You have no idea what you are talking about. I can assure you this was no kidnapping. The refugees in the camp are on edge. What happened there is a tragic accident, one I am not responsible for. For what reason was your man there if not to abduct her? Why would I answer? You are yet to justify your presence in the slightest. I was hired, privately, to investigate the recent theft of a painting from an art gallery. My investigation led me to a man from your organization, and thus, to you, Mr. Bernadotti. That is quite a stretch. Why would I need to steal a painting when I could buy anyone I wanted? Interestingly enough, I spotted the stolen painting in your storeroom. I buy and sell a lot of things, Mr. Holmes. Unfortunately, if this is true, it is not the first time I have been sold stolen merchandise. I presume you were hired by the owner of the gallery. Tell them to contact me, and we'll sort out the situation. So, this painting is why you broke into my office. So many words, so little action. When you barged into my office, Mr. Holmes, I got the impression you wanted to talk business. Now I see you had come just to talk. Tell me exactly what you want, or get out. It was necessary groundwork for what comes next. I have enough evidence to conclude that the gallery thief, the artist's killer, and the dead man in the camp are all the same person. Your time is almost up, Mr. Holmes. Before you draw your gun, there is one final detail I am yet to mention. The young woman your man was tasked to collect from the refugee camp had been defiled at a perverse masquerade party. That violation was captured in a photograph by Boniface Mercurio and used as a reference for his painting. The photo shows the attacker's face. Finally. That's why you're here, Mr. Holmes. You have the photograph.
It is what your man was after when he broke into Mercurio's apartment, and it is what you're after too, isn't it, Mr. Bernadotte? You have the photograph with you. How much do you want for it? I am not naive enough to carry it with me, but I am yet to decide what I shall do with it. I know the man in the photo is a British envoy. What interest do you have in his downfall? I must admit, I'm rather impressed by how comprehensively you have pursued this matter. And so, you deserve the honest answer. My business dealings are often arduous in their bureaucracy. A man in his position, willing to look the other way, could ease my work significantly. In return, I will make sure no one looks his way either. A favor for a favor. Also known as blackmail, the modus operandi of any true professional. It was not originally my idea. Mercurio set things in motion, extorting the envoy for the most trivial of ends. Money. In response, the envoy hired my man to retrieve the painting and the photograph, eliminating Mercurio's leverage. I only learned the whole story after the artist was killed in his home. And rather than extricate yourself, instead you took over Mercurio's venture. It fell into my lap. As a businessman, I simply seized the opportunity. Now, how much do you want for the image? Ну, блин, по факту тут все замешаны, блядь. И посол, и этот долбоеб. И в итоге нужно все равно будет выбрать чё, как одного, что ли? I could not help but appreciate the collection of smuggled artifacts in your storeroom. You have rather diversified your business. Oh, high and mighty of you, Mr. Holmes. Not all smuggling is immoral. I pay generous rates to developing cultures and spread their culture to eager buyers. And furthermore, I supply many immigrants with a taste of home. A very convenient way of thinking. I have traveled wildly, Mr. Holmes. I've seen people in far-flung lands for whom my services are a lifeline. Without them, they would starve. The tax on cargo is often so absurd that it would be more profitable to simply sink your ship than dock it in the harbor. And trust me, I am speaking from experience. I saw refugees from the camp at your warehouse. They work for you. I have made... С другой стороны, посол по факту Thanks to me, не это самое. Здесь все-таки виноват вот этот челик. And how much do you save by capitalizing on their cheap labor? I have heard no complaints. They seem happy just to get out of that slum. Why did you send your man to remove the woman from the camp? Without a photograph, her testimony was the next best thing. Securing her was in everyone's interest. Victims and witnesses all too often disappear. I thought the girl was safer with us. I did not anticipate what would happen at the camp. Why should I give you the photograph? Just name your price. What if my price were not money? You claim to have connections, Mr. Bernadotte. Perhaps you could improve conditions for the refugees. Give them a chance for a better life. Ha! I do have connections, Mr. Holmes, but help the whole camp? You are asking too much. I could, however, make arrangements for one person. The woman who was violated will have her own home outside the camp, solely for her and her child. She will no longer be a refugee, but a princess. That I can guarantee. Is that really possible? It will be neither fast nor easy, but I can do it. She deserves it, don't you agree? And as for her abuser, he will serve me, as much as he deserves. So in your plan, everybody will be given their due. Especially you, Mr. Bernadotte. Seems like a fair deal, no? I doubt anyone could offer you better. Simply give me the photograph, and the world becomes a better place. I give you my word. Так, а здесь-то показания посла. А с кем мне здесь вот это вот показание посла? Компромат. Бернард получил компрометирующий материал, чтобы шантажировать посла. Ну, как бы да.
Заложники систем. Все беженцы в лагерь заложники систем. Их нужно улучшить. Нейлу изнасиловали, а потом едва не похитили. В первую очередь нужно обеспечить... Ну и вот. Типа теперь сюда. Не похож на порядочного лица, но его обещание устроить Нелли жизнь пока... Но нет, вот, нужно делать справедливую кару. Вот сюда вот. Вот это мы берем. Посол подлый человек, Бернадотти пытается вернуть ситуацию в свою пользу. Доверять мне нельзя ни тому, ни другому. Если раскрыть правду, дело решится само собой. Я дам вот Фогелю, чтобы он ее опубликовал. The front door's now open, sir. You can leave through it. If you want, of course. Получается, идем к Бернадотти. Да, бежать, конечно, тут и ёбнешься. Блин, как мне так? Предложение Бернадотти, предложение посла. Мне вообще не нравится. Где моя вот эта? Ну это слишком. А чем вот это? Без пиджака. Костюм Шерлока. Блять, ну мне не то не нравится. Вот, величайший детектив, это я. Я такой. Вот он так бежит, а здесь такая моделька у штанов, как будто там на жопе у него порез. Все, короче, сдаем всех с потрохами. Пускай все расплачиваются. Mr. Holmes, you've returned. Have you uncovered anything new about the theft? I've brought news, but not all of it will please you. Fill me in, Mr. Holmes. I won't shoot the messenger. I tracked down Boniface Mercurio. I presume he wasn't delighted about the situation. He was not having a good day on account of his murder. Killed in his own flat by the same person that stole his painting. Oh, sweet Mercurio. Perishing in the pursuit of his art. How apt. I will miss his exceptional sense of humor. I located the thief, but found him rather cold. He was tight-lipped about the painting, too. He's dead. How very droll, Mr. Holmes. One presumes you were not responsible. It was an accident at the refugee camp. He impaled himself on his own knife. Life is nothing if not cruel and capricious. What about the stolen painting? Have you located it? I found the painting, but I could not retrieve it. Well then, where is it? In Bernadotti's office. Bernadotti? That shady businessman? Why would he steal it from me? I'm afraid you'll have to ask him yourself. I take it you found something more then. I found the source of Mercurio's artistic inspiration. A photograph. What troubled me was that the sexual act captured was non-consensual. She was violated? Dear God, how despicable. Her abuser was in fact the British envoy. Mercurio took a picture of him committing the atrocity and then used it as artistic inspiration. I had no idea a mere break-in would eventually expose such barbarity. Mr. Vogel, I want you to make everything public, including the photograph. I'm sure you have a connection at the Cordona Chronicle. Mr. Holmes, loyal to your own truth till the end. Yes, I'm acquainted with the staff of the Chronicle. The story is sensational, and will surely draw attention to the gallery. But you must be aware that exposing the scandal will further hurt the victim. Does that not bother you? No matter what one does, the truth tends to come out, as well it should.
I won't be the one to stand in its way. Though it's only your subjective truth being exposed. Not that I'm judging. It's perfectly reasonable for everyone to have their own views. When you called me, you knew exactly what you would get. Oh, but I'm not like you, Mr. Holmes. I cannot be sure of anything. Regardless, I must thank you, for art's sake. Well, now that we've resolved all of our outstanding matters, I have a gift for you. I took the liberty of having it delivered to Stonewood Manor. I am told it belonged to your mother. And what exactly have you sent me? Frankly, I'm not sure how to answer that. I trust you'll know. Previously, you mentioned there may have been more to my mother's passing than consumption. It appears you were right. Oh dear, I'd hoped to be wrong. She was unstable, mentally unwell. She required sustained, specialized treatment, but her madness persisted. I knew that Violet had disappeared from the public eye, but had no idea of her suffering. I cannot imagine what you're feeling. I'm fine. Thank you, Mr. Vogel. I am curious to see what you have procured. Дело закрыт, хорошо. Так, на этом у нас получается посылка от Фогеля. Все, теперь это мы закончили. Блин, мы 3,5 часа делали это задание. Прикиньте, насколько они долгие. Казалось бы, заданий по основному лору не так много, но они очень долгие. Местами не совсем понятно, особенно по одежде, что от тебя требуется. Так, отправляемся домой. Давай смотреть. Так, прислали какую-то посылку. Блять, скелет русалки? It's a bizarre object, and yet oddly familiar. Жестко. Опять у нас начинаются флешбеки. Did you just remember something? Yes. A room full of curiosities and artifacts. I think I can find it in the manor. Sherlock. So, you continue to pursue the imaginary. I had hoped you might have got all this out of your system by now. Mycroft, what are you doing Наш here? Get out of my house. брательник It's my пришел. house, actually. I've come to bring you back. I have no interest in returning, let alone with you. I know you lied about Mother all these years, claiming she was merely ill, but she was unstable. She never had tuberculosis. She was not recuperating, but mentally deteriorating, and you never once thought to tell me. How dare you? I shall not indulge this petulant tantrum. You can just tire yourself out and then slink back to London with your tail between your legs. Just tell me everything. I'm an adult now. Show me the basic courtesy of an explanation. You know I will find out eventually. The goal was stability, and that's what you got. The right thing for everyone was to try and move on from her passing. The consequences of one's actions determines what is right or wrong. Yes, exactly. The ends justify the means. After leaving Cordona, Sherlock, you had a normal childhood. In London, I was able to support you, guide you, shape you into a fine and productive young man. You have so much potential, so much to offer society. But that's not the end. Now I found the truth, and it has shattered everything I knew about her, about you, and about myself. I feel unstable because of you. Your actions were not justified. Lying never is. Oh, grow up, Sherlock. It was a white lie. As the international. It is time you come to accept that some things are bigger than yourself. Oh, you are full of it. You like to pretend you care about the big picture, but it's just an ego trip. You like knowing more than others. You like greasing palms and rubbing shoulders with the rich and powerful. You like having eyes and ears everywhere. The fact it helps the nation is incidental.
because all you care about is yourself. It's true. I have agents everywhere, including Cordona. If you weren't so damn stubborn, you'd realize that means I'm only here for you. Странный какой-то диалог. Ну, как бы не странно, он раскрывает какие-то эти самые. Так, у нас новое это самое. Грани. Так, что? Another one. There must be something important behind it. I can feel it. Так. Нам нужно для начала... Вот, начинается. I remember returning home with a pair of perfect sticks. We wanted to turn them into training swords. Oh, that's right. We stood there, frozen, staring at something huge in the main hall. Рыбий хвост. It was a giant aquarium with a living mermaid in it. Impossible. It must have been something else. Сирена какая-то. Русалка. Oh, of course, that mortifying hoax presently taking up space in our front yard. Well, fine. Your memory's better than mine. But I'm sure we started examining it immediately. And someone else was around too. It was my mother. She asked what I thought of the artifact. You were really concentrating and holding something in your hand. I inspected it with a magnifying glass and was able to confirm it was made of two different skeletons. Русалка казалась The фальшивой. mermaid was a fake. And so it was time to smash the thing. Your mother took a hammer and... Slow down, John. That's not how it happened. I remember other people joined us. The workers took the artifact and placed it into the cabinet of curiosities. It became part of Mother's collection of fakes. She always said that the truth lies in the details. This mermaid helped me to learn that. Так, открыли хорошо. Ah yes, my mother's studio. She was an authenticator and this was her cabinet of curiosities. I never saw the point. What does it matter if some artifact is real or not? It still exists. Так, воспоминания. Отличный улов. Так. Воспоминания об особняке. Another fake Holy Grail. Its owner claimed to be the heir of King Arthur. Scarcely believable. He also insisted a deadly rabbit was hunting him. Watkinson and Holman, Chapter 1 by Wallace. Watkinson and Holman, Chapter 1 by Wallace Dioram. Oh, Mycroft. You always act so serious, but then reads tripe like this. John, if I remember correctly, you couldn't put this book down. I remember this cozy blanket. It was perfect for... Wigwam! Oh, that was a joy to build them. Imagining ourselves as wayfarers on the other side of the world. Oh, I remember these. We used them to spar together until Mycroft found out and forbade us from using real weapons. Reliable and driven. I recognize Mycroft's handwriting. Officer Luciano J. Placido. So many calling cards. Mycroft liked to keep useful people at hand. Письмо от судьи. Уважаемый мистер Холмс, примите мою искреннюю благодарность за помощь с разрешением той щекотливой личной ситуации. Боюсь представить, что произошло бы, если бы не ваш зоркий глаз и светлый ум. Спешу заверить, если наши пути вновь сойдутся, вас встретит признательный друг судья МакДугал.
This drawer was always closed. Only Mycroft knew how to open it. I remember we tried to break it open and spy on him, but alas, had no success. Maybe today's the day. Oh, Sherry. Carefully opened. Dated 24th of April, 1869. Повестка в суд. Мистер Майкрофт Холмс. Настоящее удивляем, что суд над доктором Отто Ригардом по обвинению в смерти миссис Вайлд Холмс будет вести судья МакДугал. Ваша просьба о закрытом слушании удовлетворена. Также уведомляем, что сторона обвинения вызывает вас на слушание по делу доктора Рихтера в качестве главного свидетеля. Вам нужно явиться в уголовный суд Кордона в указанное место на обороте дате. Look, it's Roger. This jolly old man's well preserved. Even looks refreshed. I doubt he drew much interest at the auction. That's for the best. I'd be upset if he fell into the wrong hands. The so-called mummy of a Persian princess. The defrauders did good work, but missed one small detail. It's the mummy of a man. And this one was brought from a German museum. They claimed it belonged to Vikings. Nonsense, of course. Vikings never had horns on their helmets. Mother said this was among the hunting trophies of a Scottish Viscount. So he tried to persuade everyone that his forest was inhabited by these beasts. It would have been thrilling if it were actually true. One of the most ridiculous fakes I ever saw. Its owner insisted it was a polar bear. He thought the white paint on the brown fur wasn't noticeable. Здесь что-то не хватает. The full plate armour of Sir Robert Saunford. I was told my father won it in a wager. Armour is armour, but look at his sword. Oh, how badly I wanted to wield the blade. Maybe you take it instead of your pistol. Личные записи Отто Рихарда. Мисс Холмса интересна не только как пациентка, но и как идеальная подопытная для проверки ряда гипотез. И например, раз за разом возвращается ее мысленно в обстоятельства, спасавшие душевный недуг. Полагаю, что ее разум таким образом смирится со случившимся и вылечит сам собой. Я полностью уверен в своей гипотезе, осталось лишь ее доказать. А мне повезло проводить столько времени с Холмсами. Возможно, заодно удастся выяснить, передавалось ли детям особенности психики матери, будь то талант или расстройство. Очевидно, что все члены семьи обладают выдающимися умственными способностями. Похоже, болезнь матери дурно влияет на психику младшего сына Шерлока. Старший сын не позволил мне провести полноценный осмотр, однако я выяснил, что мальчик страдает галлюцинациями. Они проявляются в виде воображаемого друга по имени Джон. Но я с самого начала сказал, что, блядь, ну не может быть так, что ты вот что-то ходишь, что-то там разговариваешь с это, а у тебя просто чел, блядь, там на голове стоит, на потолку ходит, просто стоит, как будто ни в чем не бывало, проходит вслед за нами. Это, вот это было странно. Обрывки диплома из хранилища редкости. Кто-то разорвал его на несколько частей. Я сложил обрывки и перевел текст. На дипломе написано «Ученый совет в лице ректоров Женевского университета подтверждает, что господин Отто Рихтер успешно прошел установленные законом экзаменационное испытание и присуждается ему степень доктора медицины вместе с соответствующими правами и привилегиями». Clearly, it was deliberately torn. Wonder why someone would do that. The Tulpa. Studies in Tibetan Mentalism. An impressive number of bookmarks. Someone was rather obsessed with this subject. Письмо Отто от брата. Любезный братец, говорят, ты недавно прибыл на кордон. Неужто хотел повидаться? Хоть мы с тобой ни разу не сошлись во мнениях, лично я скучаю по нашим вечерним беседам. На кордоне недавно открылась замечательная галерея. Я бывал там по четвергам, заходи, да и ты. Да, кстати, Клауса можешь не искать, это имя осталось в прошлом. I'm starting to remember something. Так. Искусство взлома.
Ah, the memory comes back. We snuck about watching him. He closed the drawer and went to the hall. We were like two shadows crawling behind him. The painting on the wall was slightly atilt. He stopped and straightened it. Then he threw some logs into the fire and sat in his armchair to read. It's as boring now as it was then. I'm sorry, Sherry, but I think that's it. Wait, John, we never use the fireplace in the mornings. What if... A bit of juniper in the fireplace created a soothing atmosphere. It's the little things, isn't it? I think this is what we're looking for. Так, нашли ключ. We made it. So what's there? Dossiers on the most influential people on Cordona. Mycroft always had a habit of building files on everyone he met. Single malt whiskey, Mycroft's favourite. Gifted by Queen Victoria herself. Недурно. Наполовину пустая бутылка хорошего однословного виски, любимого напитка Майкрофт. Мы нашли ее в запертом ящике стола в шкафу среди кипа важных бумаг. По-видимому, этот подарок... Otto Richter. This one is rather thick. Mycroft can be truly dogged in his research. То, что узнал Майкрофт. 45 лет Отто Рихтер. Родился в уважаемой семье в Берне, Швейцарии. Не женат, наследников не имеет. Практикующий врач, окончил университет. Из-за мелкого скандала во время учебной практики степень присуждена с опозданием на год. Родители умерли от холеры в 1963 году. Из родных остался только сводный брат Клаус, 35 лет. Место нахождения Клауса Рихтера в настоящий момент неизвестно. В последний момент его видели на кордоне. Так, предметы есть. Осмотрев хранилище лекции, я начал вспоминать... Вот. I used this ladder to look at the top shelf, right? On the day of Mother's breakdown upstairs. Right you are, Sherry. We heard a noise. I can't recall of exactly what, and we didn't have a great view from behind the statue. Books and papers from the table somehow ended up on the floor. Now it's coming to the surface. I feel it. Давай воссоздавать картину происходящего. Что у нас тут есть? 1, 2, 3. Это тут как связано. Ну да, получается, вот он рвет диплом. Скорее всего, вот они подслушивают. Ну, наверное, вот здесь стоило бы здесь что-то делать. Давай вот так вот. Come on, Sherry. Let's go outside. Wait. Did you hear that? Come here, Sherry.
You call this progress? Charlatan, amateur. I'm not letting you anywhere near my mother again. So there was a quarrel between them. Это случилось 9 апреля, вскоре после сцены в комнате Вайлет. Захотела поиграть с артефактами в хранилище редкостей, но я, разумеется, пошел с ним. Там случайно послушали разговор Майкрофта и Отто. Брат Шерлока был зол. Пошел, что доктор лечит их мать сомнительными методами, которые скверны на ней, и назвал его шарлатан. I heard a noise in the hall. Let's check it out. Так, воспоминания, хорошо. Бах-бах-бах. Подозрительный психиатр не одобрял методы доктора Риха. Давай смотреть. I think we deserve a rest. Sherry, look. We've got a parcel here. Приглашение от Фогеля. Уважаемый мистер Холмс, жду вас в особняке Курта Манчеоса на Торквиз-Лейн, через дорогу от аббатства Кордоны на севере Гранд-Сарая. Приходите немедленно, если не можете, приходите все равно. Всегда ваш. Чтобы избавить вас от лишних трудностей, высылаю подходящий наряд. Надеюсь, он будет в пору. An invitation that comes with a mask. We can't miss this, Sherry. Жертвенный агнец. Север Гранд-Сарая на Торквиз-Лейн. Север Гранд-Сарая. Аббатство Кордоны. И нам гардероб что-то дали. Князь тьмы. Еба, окей. Окей, еба. Вот, это мы. Как раз ночь. Этому городу нужен супергерой. Черный плащ. Только свистни, он появится. Черный плащ. Ну-ка, от винта. Так, мы идем верно дорогой? Ну, в принципе, просто по это самое, да, и рано или поздно найдем. Видимо, какой-то бал-маскарад нас ожидает, да? Костюмированная вечеринка. Так, ну вот это аббатство. That was the third in a row. That was. Жестко. That was the third in a row, and all are in. That was the third in a row, and. Я не совсем понимаю, что мне надо. Фокусы. Богатые дома. Блять, сука. That was the third in a row. Окей. В ограблении фокуса. Гранд-Сарай во время магических представлений ограбили 3 дома. Этим делом уже занимается полиция, но, похоже, без результата.
А, это, блядь, это вообще другое. Вы не понимаете, это другое. Так, ты чё, погоди. Нам нужно как-то сюда попасть. Или подожди, в аббатство, блядь, можно... Сейчас я куда-то уйду. Здесь что это? Блядь, куда я ушел, куда я вышел через какие-то дебри? Тут полицейские стоят, тут какой-то долбоеб в плаще в маске бегает. Мы же должны Фогеля найти. Ну вот, казалось бы, вот здесь вот зайди. Блять, это вообще логово бандитов. Еще раз. На торке через дорогу. Сюда, что ли? Блять, да. Я тебя понял. Welcome, sir. Ладно. Enjoy the evening, sir. There is still plenty of time before the grand finale. Ой, там голые бабы. Ничего себе. Мракобесием пахнет. Занятная мракобесие. Так. Желтая пресса. Джон попросил добыть сведения для сенсации. А для этого что нужно сделать? Gather information about Cordona's I guarantee you we'll have a good time. I should write to my friend about the handsome men here. He'd appreciate it. My goodness, Sherlock. They made a blood fountain. No, John, it's definitely not blood, just wine. Gahors, at a guess? I'm so excited about the event. Hey, handsome. I see that look in your eyes. Well, there's beauties. Manches is the best, as always. I need a rest from my insatiable wife. Help me, please. I can't help you with that, sir. Sherlock! Friend! I wasn't sure you'd come. Он прям так узнал, что это мы, блядь. Berna, I see you are not yourself. The more time you spend here in Cordona, the more I feel it my duty to bring you into our world and show you all we have to offer. And what is on offer today?
Pleasure, indulgence, relief, and relaxation. You've earned some time for yourself, have you not? Those who know me would say I'm incapable of it. Nonsense. I refuse to believe there is anyone permitted to know Sherlock Holmes. Huh. You may be right. Then free yourself from inhibition and expectation. The night is young, and so are the guests. You should try to enjoy both. It's not healthy for handsome men to spend every night alone, and certainly not in a house filled with such melancholic memories. I must admit, my travels have proven more taxing than expected. I'm less confident in my life and myself. Time of relaxation seems a distant dream. So can I tempt you with a physical aid to your moral consolations? There's wine, of course, something to smoke, or perhaps an artificial paradise? Yes, something more spiritual, a potentiator to sharpen the mind. A 7% solution of, well, that'd be telling, but you must try it. My mind already operates at a far higher level than most. I struggle to believe anything could improve it. My ultimate duty is to provide the world with truth, and I do that perfectly well as is. Duty? You've never cared about that before. Of course I do. Exposing a lie, revealing a fact, that is a moral responsibility. Morals are what happens afterwards when truth collides with consequence. Do you ever follow up on cases you solved? Do you ever see what happened next, visit the victims, ensure justice is served in the courts? And how do you choose where to direct your attention? Are there not deserving causes to which your brilliance could be applied but isn't? You ascribe me more power than I possess. I have a narrow skill set and work within that mandate. What occurs afterward is irrelevant. With every action or inaction, you place a finger on the scales of morality. In the city would see you as abdicating your responsibility. I haven't. Not me, of course. Morality is subjective, just like truth. There is little to be gained from indulging in it, and far better things to indulge in. Now I must insist on easing any burdens I've placed upon your shoulders. Show yourself a kindness, and try this rather delectable concoction. If this solution truly does assist with thinking, then perhaps it would be puerile to overlook an opportunity to study it. I'll take it with me. Yes, Sherlock. Very good. And now, our evening begins in earnest. I just remembered. I'm sorry, Sherlock. My mind's delightfully impaired. Please take this key. It opens the altar room, past the library. Pardon? Altar room? What now, Werner? Go quickly and find our Fabio. Only you can make him talk. I'll join you in a minute. Так, подожди, ключ-то у меня появился. Да, ключ у нас появился. Вот это нужно сейчас. Что-нибудь здесь еще есть интересное? Nancho's had to enforce the masks after the scandal. Nancho's had to enforce the masks after the... Ага. Да, блядь. Господи. Давай еще раз. Nancho's had to enforce the masks after the scandal.
Окей, хорошо. Желтая пресса. На предыдущем званом вечере произошел скандал. Прусская графиня застала своего жениха, заместителя губернатора Худена, в компании молодых людей. Союз имел исключительно политический характер, но чувства графини были подлинными. После этого случая отношения Кордона и Пруссии разладились. Мало кто выступил против заместителя губернатора, его уволили. Так, это получается... Еще надо, что ли? One more piece, and I can expose these base hedonists. You know what is here before Manchio's family. Оккультизмом, так. Магический круг. Развалины какие-нибудь. Родовое гнездо. Загадочное исчезновение. До начала особняка принадлежал архитектор, который увлекался оккультизмом. Он на всю жизнь стремился воспроизвести описанный в старинном фолианте могущественный ритуал. Обычно магические круги оказались недостаточно мощными, и он возвел этот особняк. Можно заметить, что его стены образуют оккультные символы, а кое-где есть загадочные ниши. Однажды архитектор исчез, а в доме осталась только кучка пепла на его полу. Возможно, он достиг своей цели. Интересно. I'll pin them down, Biscoop. Thank you, Sherlock. Curtains do not guarantee privacy. And you still need a crack, despite being ethereal. Так, мы сейчас что? Это мы сделали? Вот. Нам нужно вот сюда куда-то. Codex Orchis. Why does this occult book sound like a flower? Интересно, конечно. Но это явно похоже на библиотеку. Здесь никакие книженцы и так. My God. Was he here this whole time? У нас труп, возможно, криминал. По коням. Так, давай сначала. The herbs here are Salvia divinorum. They have a slight hallucinogenic effect to emphasize the ceremony. Так. This elaborate box must be for the ritual dagger. This oil has a slight aroma of flowers and olive. The ointment smells mouse-like. I presume it is an aphrodisiac prepared from a Spanish fly. This one looks like a twisted symbol of Venus drawn in a hurry. The sign reminds me of the astrological symbol for Mars. Его еще ударили по голове. A blunt-force trauma may have suffered an internal hemorrhage. This worm-like sigil has been drawn with his own blood. This crude tattoo partially covers a slave branding. Мы нашли 3. А, то есть доставать это нормально, да, из тела. This golden handle has a blood stain on it. The wound is deep. A precise strike reached the heart. Пять из 6. This worm-like sigil has been drawn with his own blood. Я что-то больше ничего не вижу. Это мы просканировали.
больше вроде ничего. Ага. The victim has clenched the fabric so firmly in his fist that it's nigh impossible to remove it. He died right here. Так, чертоги разума. Так, у нас теперь есть в комнате с алтарем. С кем-то нужно поговорить. Фаби убили в ходе ритуала. Положили на алтарь и принесли в жертву в ходе оккультного ритуала. Handcrafted and luxurious cufflinks. There's also a note. For my Fabio, Banchos. The key is similar to the one that Vogel gave me. The capital F on the key fob might refer to Fabio. Would you recognize me in one of these? I suppose not. Маски на все случаи жизни. А какой ты сегодня? Записка от Манчи. Матиста. Не обделяй гостей вниманием, им с тобой скучат. Они не желают услышать твои бредни. Дай им понять, как они прекрасны, и какой ты можешь быть щедрый. Ты здесь для того, чтобы дарить им удовольствие и украшать жизнь. Не забывай, что каждый гость дорого заплатит за время с тобой. How can anyone accept such behavior? A useful tool for a disguise arsenal. This is a different ritual. Сценарий ритуал. Я нашел сценарий какой-то ритуал с привязкой в начале. Прочесть и отрепетировать. На алтарь при свете цветов ложится обнаженная женщина, мать земли. Тот, кто проводит ритуал, поливает ее маслом, чтобы пробудить утробу богини. Участники ритуала вместе вызывают тому, кто утолит тоску. Затем уходит мужчина, олицетворяющий источник жизни, и сходит с ней в порыве страсти. The pitcher is empty, but with puddles around it. Blood clots are adhered to the sides of the drain. Identical to the robes the guests are wearing. Props, decorations, and tools for a more detailed set. О, это там пришел чел. Enough cigars to burn down the entire mansion. Why don't people tidy up after themselves? Blood. A sturdy bottle met a not-so-sturdy human. It didn't break only because it was unopened. Типа вот этой бутылкой его ударили. An open wound spoiled the carpet. Werner, care to explain what is going on here? On nights like these, it's not unusual for some attendees to get a little exuberant. It's part of the appeal. Unfortunately, it appears things have gotten out of hand. Yes, some are more prone to bend the rules of morality. That's murder. I doubt there's anything left to bend. Why did you not tell me immediately? We were chatting about trivial matters for some time. If I'm completely honest, Sherlock, I've consumed a rather potent cocktail of substances. My attention slips and drifts. But I'm glad I thought to call for you. You sent me a disguise. Oh dear. Did I? Well, since I found the body, Mr. Manchios has agreed that you can investigate the matter. I promise my mind will behave itself going forward.
All right. Pull yourself together, Werner. What is it about these nights that you are so eager to share with me? Well, they're not always in the evenings, but they are in the shadows. People gather to test their boundaries in a safe and consensual atmosphere, often with more stains than your typical crime scene. But that is the point. Who are we to judge? I suppose that's fair. What about today, then? Was anything different? Well, I was invited as a special guest. It was supposed to be a time of both divine and carnal pleasures. A scratch for every unconventional itch. I imagine you're reeling from your shattered expectations. On the contrary, there is still spectacle, stimulation, and release, merely in a different form. I like to let life entertain me. Or death. Mr. Manchios is the owner of the manor, yes? And the host of Cordona's most memorable parties. He promises even the ugliest guest a partner for the night. And for the ones with more unconventional tastes, Mr. Manchios provides other services. What a caring person. You cannot begin to imagine. How did you discover the body? In between guzzles of alcohol? I was set to perform in a fecundity rite with Fabio and came to inquire further. It was a staged ritual where he was to play the principle of life. And the rehearsal was unsuccessful? Who knows? I found him alone on the altar, his blood dripping to the floor. And then? Then I called Mr. Manchios. He was panicking, so I told him about you. We left the room and locked the door. Then we were... filling time? Waiting for you was stressful. We indulged in some simple comforts. Overindulged, perhaps. The police remain unaware of this tragic event? Some of them may be hiding behind their masks. They conceal many things. But we didn't want the authorities to create more problems. Besides, after a few cocktails, their incompetence will have soared to new heights. How do you know I even want the case? I promised you relaxation. If there's one thing I know about you, Sherlock, it's that nothing soothes you more than a good mystery. Were you well acquainted with Fabio, the victim? Everyone knew Fabio, or wanted to. His beauty was the talk of the island. Too handsome to go unnoticed. He was magnetic. Fat wallets fought for the privilege of having him. He offered the pleasures of performance, and more. What about the fertility ritual? There was something about Fabio being a principle of life. Fabio was supposed to portray the beauty of life's origin. Flowers, oil... Not this travesty that seems straight out of the Inquisition. So this ritual is not the fertility rite. What was it meant to look like? It begins with a woman lying naked in a flower bed on the altar. She represents Gaia, the earth. As I cover her in oils, we chant for the principle. As our calls reach a climax, Fabio enters and copulates with her. After he finishes, I stab her with a dagger. That part's just pretend, of course. But the intercourse is not? I did not expect you to be such a prude. Are you a virgin? It is nothing to be ashamed of, but it would explain the color of your cheeks. The fertility rite marks the start of our festivities. The principle of life is beautiful, intimate, essential. It must not be stopped. Yet it appears that someone did stop it. What about the naked woman? Can you tell me anything about her? Oh yes, Matista. She's one of Fabio's compatriots and a performer too. I haven't seen her today, actually. When you discovered the body, was the door open? No, it was locked. Oh, that reminds me. It's a minor detail, but the first time I came to speak to Fabio, I left without entering, having been unable to open the door. You didn't have the key? No, I had it. Don't look at me like that. I was mostly sober. I suspect there was a key in the other side of the door, blocking the lock. That detail may very well be major, Werner. Well done. So you returned later, only to find the lock was not blocked? Correct. After an hour had passed, I tried again. То есть дверь была заперта изнутри. That's when I discovered poor, handsome Fabio. Так, то есть было... Так. Курительная. Чертоги разума.
Кровавый A отпечаток person leaned against the ладони. doorframe. They left a smudged trail of blood. A bloody handprint on an armchair. The wounded person was here for some time. There appear to be no further traces leading to the altar. Немец художник трезвеет сочувствующий, я тебя понял. Так, с этой стороны, я думаю, ничего нету. Курительно. Здесь могут... Окей. И что теперь? У нас все это самое. Я опять пока не понимаю. Ну, типа, если я должен осмотреть... Это нужно осматривать, наверное, внутри. You've got a lot to do, Sherlock. Я пока не понимаю. У нас не осталось ничего. Указание Фогеля. Я вот здесь что-то обнаружил. Ну-ка. По идее, я же с ним поговорил. You've got a lot to do, Sherlock. Он должен это самое. Здесь я все нашел. Указание Фогеля.
При каком условии вот это тело, точнее вот эта вот херня виднеется? Я же... Это видится в курительной. Смазанная кровь, несколько капель. Больше тут ничего. Из показаний Фёгеля мы узнали, что дверь была... типа закрыта. А где, кстати, артистка? Can you satisfy my curiosity? No, I've never heard of it. But I can help you with something else. Wanna go somewhere more private? Давай уединимся, давай. You have such pretty hands. What can you do with them? Ah, I know the perfect girl for you. Наверх мы пройти не можем. Тут, кстати, два челика ушли. I know the perfect girl for you. Наверх мы подняться, кстати, не можем. Здесь были мы. Здесь никого нету. Наверх, кстати, тоже нельзя. Honey, you feeling lonely? I'll be your friend. Эфиопка. Грек. Урожен кордон. Подожди, я не понимаю. То, что мы расспрашиваем, это понятно. Ну, типа, нужно расспросить, и это самое. Ну, как бы это понятно. Нужно просто... Опять же, вот, исходя из этого... Здесь мы поняли, что нужно это самое. Ну, нужно ли заново что-то активировать? Еще раз. Мокрый след ладони. Similar to the guests' robes, apart from the bloodstains. So, Sherry, do you have any ideas about the case?
Perhaps, perhaps. I think I can deduce what happened here. Я вот эту штуку-то не увидел. Эту-то штуку я не увидел. Точно, что мы можем сказать? Вот, кто-то закрыл. Кто-то. Бутылкой нет. Вот так вот. Нет. Вот. Здесь бутылка ёбнули. Вот здесь он сделал вот это. Здесь он это спрятал. Вроде все так. You're not even trying, Sherry. Concentrate. Ну а как? А есть что-то другое? Типа вот так. The bottle was used as a weapon during a scuffle in the smoking lounge. Then, to ensure no one would interrupt, the murderer locked the door. The unconscious body of the victim was moved to the altar room. Once the body was on the altar, the murderer thrust the dagger into the victim's heart. Symbols were drawn with the blood. The wardrobe was used to hide the bloodied robe from anyone's eyes. The killer washed himself and took a clean robe from the hanger before leaving. Are you all right? You're on the floor, not moving. I think I know what happened here. Знаем, что произошло. Бабби убили в ходе ритуала. Похоже на вот это. У убийцы был ключ из комнаты с алтарем. Убийца был ключ, без которого так. Хорошо. I'm starting to put the pieces together. Fabio was stabbed. I see nothing gets past you, Werner. Yes, he was stabbed, but only after being knocked out in the next room and placed here. I do not yet know why. So, who's responsible? Well, it was one person working alone, and the murderer has now donned a robe. He or she could be hiding in plain sight. We have lost time, Werner, but your discretion may prove to be a benediction after all. The murderer had to have access to this room. After the crime, he used his own key to lock the door. So, who had the key to the altar room? I'm not sure. As a special guest, I was provided one by Mr. Manchios. He should be able to tell you of any others. Where can I find him? Most likely in the main hall, entertaining his guests. He has a mask with golden stars. You can't miss him. But please be discreet. We don't want to risk disturbing the revelry. Так, хорошо. Ищем чувака с звездами. У кого звезды? Вот это звезды? Ну да, похоже. Kurt Manchios, I presume. I'm Sherlock Holmes. Oh, you must be the one Werner told me about. What a sweet voice you have. It must belong to a handsome young man. Can I call you Sherlock? As you wish, Mr. Manchios. Mr. Vogel asked me to help you. The body in the altar room requires answers, and quickly. I suspect the murderer to still be here. What? Lower your voice. I don't want anyone to hear us.
Did you know Fabio well? People are starting to look at us, Sherlock. Change the subject. I can't believe what happened to him. To me. Such an atrocity. Think what it means for me. A wonderful evening for so many good, influential, and rich people has been ruined. I have betrayed all my promises of exotic delights. I don't understand. Surely a murder would affect your reputation to a greater extent. Please, isn't this why you are here? I thought you were a silent magician. Do your tricks and make it go away. I need to find all those who had the key to the altar room. As far as I know, Mr. Vogel, Fabio, and you had access to it. Is that correct? That is correct, yes. Also, Matista and Santos. Santos? Who is that? Santos Pinchetti, my major domo. In his opinion, at least. I'd like to speak to Mr. Pinchetti and Matista. Do you have somewhere I might have a private conversation with them? Of course, of course. Let me think. Matista is entertaining the guests somewhere, and Santos... На oh, yes, he will be busy with the servants. Or the cook. What's that noise? What's going on? Freeze, filth. You're under arrest. Менты пришли, ничего себе, жестко. Они стреляют не то дробью, не то лепестками роз. Что? Пошла жара. Так. Но выглядит прикольно. You committed a crime, and now I have to free you, kiss your hand, and apologize for the inconvenience. Your Grace. I did tell you that Mr. Vogel and I were innocent. I emphasized it in my statement. Your statement? Thanks to some bigwigs who work for the so-called good of the country by releasing fleas like you. Thank God we have Vogel in this letter. Once I get to that goldfish, I'll... Bigwig? Oh, my wretched brother Mycroft and his long nose. Wait, did you say Mycroft? Mycroft Holmes? Are you the youngest son of Violet Holmes, rest her soul? You knew my mother? Not personally, no. Not exactly. I was working on the paperwork for that case. Would you happen to remember anything of the events? Well, I didn't make the inquiry, but I remember seeing some notes. Why? You must help me. It would mean a great deal to me if you could find any information about that day. Huh. Got you hooked, right? You know what? Stark and the others think they're the smartest here, thanks to you. Let me get this straight. Are you listening to me, lad? I'm all ears. Take this case. Report to me only, to Constable Harvey Oswald. I'll leave everything I have on this table. Окей. Хорошая отсылочка на Бэтмена. Be a real copper. Ты что, двуликий? Question the suspects, make them sing, give me something substantial. And if Mr. Vogel is not a suspect? If he's innocent, then you can take your favourite degenerate away from here. If you slip or mess with the evidence, then trust me, your brother won't save you from my bludgeon. Meanwhile, I'll be checking the archive for you. If anybody asks, then you're a consulting detective. Let's make a start then, partner. I'm glad we managed to get the scoop before the raid. Так, давай смотреть, что мы тут. Запонки в подарок. Подарок от Курта. Пару дорогих запонок. Полицейское расследование. Фёгель за решеткой.
Показания свидетеля. Я сам спешить хочу сообщить о подозрении на убийство в особняке. Во время подготовки к званому вечеру я услышал громкие звуки закрытого аларма. Сразу же понял, что Курт собственной персоной велел принести в жертву живого человека. Я видел на стенах кровь, везде были нарисованы странные символы, а из груди мужчины торчал кинжал. Он увидел, то есть он был там, он знает в принципе в подробностях, то есть возможно Сантос и есть убийца. Спрашивать с потрясениями, я поспешил сообщить все в полиции, из участка в основном направили. То есть вот он настучал, окей. Отчет. Получив сообщение о теле, найденном после сатанического ритуала, полиция организовала обыск особняка. Полицейские арестовали нескольких подозрительных и разогнали толпу людей в масках, которые заставили за непристойными и противоестественными занятия. Тело убитого с ножевой раной в груди было найдено на алтаре. Полицейским опознано убитого как местного артиста Фабио, 20 лет. Арестованный подозреваемый Фёгель. При себе он имел письмо оскорбительного содержания, написанного рукой убитого. Подтверждает, что обнаружил тело первым, известен излишней эксцентричностью. Холмс при себе имел орудие убийства, кинжал и другие улики. Его пригласил другой подозреваемый Фёгель. Вероятная цель — попытка воспрепятствовать официальному расследованию. Манчес, владелец особняка и организатор сатанического сборища, заплатил убитому за участие в ритуале и имел доступ к месту преступления. Матиста, партнерша Фабио, участница ритуала, пыталась скрыться с места преступления и оказалось сопротивление при аресте. В себе имела книгу с описанием ритуала, проведенной так. Несколько человек временно задержан для дальнейшего допроса. Чтобы получить доступ к уликам по делу, нужно предъявить этот талон. Look, I found Werner. Ищите подозреваемые, следует арестовать и допросить. В своих показаниях он упомянул о том, что у него был ключ. Ну да, вот, я об этом сказал, что Сантос... Что Сантос подозреваемый, это я прям сказал. Мне нужно сейчас найти, получается... Так, подожди, это выход. This area is restricted. Ну-ка. I'm Sherlock Holmes. I'm helping Constable Oswald. You are Matista, Fabio's friend. This body, yes, it's Matista. But it's a mere shell that will die someday. Just like Fabio. Fabio knew the risks. Selling his body to degenerates who hid behind robes and masks, it could not end well. That's only your distorted understanding of safety. Officers here, they wear robes and masks too. It's a dangerous lifestyle. But it's not as though we were given many other choices. I'm just here to ask questions and find Fabio's murderer. It will not bring Fabio back. Здесь сделано самостоятельно. Получено недавно. Грызет ногти, нервничает. Она наносит их сама. Старая, едва заметная. Тоже клеймо ожога, это самое. Ну, кстати, может, наверное. Fabio and yourself were slaves, am I correct? You have a similar branding on your body. Yes. It was a long time ago.
couldn't help but also notice fresh cuts upon your forearms. The cuts helped me to forget my past, to cover the old wounds and hide them. How did you escape? Something happened. One night the master fell down the stairs. I made him fall, and he died. We ran away that day. We managed to get on a ship and traveled here, to Cordona. Fabio and I started a new life here. It was very hard at first, but it became better with time. Until today. The bruises on your neck are not self-inflicted. Someone else made them. Some guests can't contain themselves. They even bite, sometimes. Так, окей. Над Матистой издевались гости. Грубо обращались с Матистой во время званого вечера, оставляли на ней синий. Матиста ударил Фабио. Синяки у Матисты появлялись после стычки. Так. Интересно. Так, здесь у нас ничего нет. Опа. Это у нас... Good day, Mr. Manchios. I am Constable Oswald's partner in Это this тот, мы с investigation. кем мы Be quick начали говорить. Some of your colleagues are untrained boors. Although I don't mind meeting young officers, the new blood here. If you cooperate in finding Fabio's murderer, there will be no need to meet with the Boers again. That voice. Werner's friend? You're the policeman. What a disappointment. Only an undercover agent can scour a ditch full of deviants. I am a consulting detective, although I'm capable of replacing the entire department through my consultations. Sharp-tongued, I like it. May I presume this tongue will get us out of this trouble? I would be so indebted and glad to repay you. Nothing's changed. I'm looking for the murderer. That's the only way to get us out of trouble. But it shouldn't take much time, correct? We're all busy after all. I need to examine you first. Так, пользуется косметикой. Сыпь от краски для волос. В закрытой позе стоит, кстати. В спешке мыл руки. Очень дорогие. Ну, кстати, да. You are a little over the top with your use of makeup, Mr. Manchios. Is it so difficult for you to acknowledge your age? Well, Sherlock, that's easy for you to say to an old man when you look as though you are barely 15. But still, it shouldn't be an issue for someone of your status. For people of my age, it isn't an issue, no. But the younger ones can be so afraid of wrinkles and grey flecks. I have to adapt. Such a methodical man who cares for his body but misses the soap under his fingernails. Are you so impatient, or perhaps even impulsive? I wouldn't call myself that. Silly little details. If I missed it, it wasn't important. Or rather, it was less important than who or what I was focused on. What was Fabio like? His personality, his habits? Ну, диалогов вот в некоторых заданиях прям очень много, чтобы все прям вот... magnetic and full of energy. Все расспросить, все узнать, то прям диалоги очень напиханы. Каждую липу, каждый довод привести. Такого, по-моему, в предыдущих двух частях не было. Do you think he was murdered because of money? Possibly. What about the other guests? Were they used to opening their wallets as well? I wouldn't restrict my guests from anything. I'm sure Fabio received a few coins from others for his services. Mr. Vogel told me a little about your parties, but I would like to know more directly from you. I'm all yours, Sherlock. You have me arrested and locked here with you alone. Why did you invite Mr. Vogel as your special guest? He's a pretty fellow.
He's capable of surprising the public. He has a talent for saying words that no one else would wish to either say or hear. I suppose I can't argue with that. He is a free addition to the eccentricity of the party, which is fine by me, as long as it enhances my party. I'd like to know who you usually invite to your parties. Free minds who are able to leave reality for an evening, who can taste forbidden fruit without prejudice. There is nothing that quite spices up life like these parties, assuming one is old enough and has worked many years for the good of one's country. Oh, all true laborers, I see. Работяги, да. That's not something I know much about. That's not something I know much about. You'd better ask someone else. That's not something I know much about. You'd better ask someone else. That's not something I know much about. That's not something I know much about. You'd better ask someone else. You'd better ask someone else. Do you have any idea who tipped off the police to raid your mansion, Mr. Manchios? Of course. It was you. I could even say you Sherlocked me in here. A good guess, but the wrong one. The fellow who did that was Mr. Pinchetti, your major domo. What? Santos? But how could he even know? If he's not the murderer himself. Ну да. Пока это единственный подозреваемый. He has dared to besmirch my reputation. Not a very eloquent choice of words. What should I call him then, since he's a snitch? Make him talk, Sherlock. I'm quite certain he knows more about the murder than he has told the police. That's not something I know much about. You'd better ask someone else. I've no idea about that. I've no idea about that. That's not something I know much about. You bought an expensive pair of cufflinks for Fabio. Were they his price? Or were they a tip for an exclusive show? It was pure business. Fabio escorted me a few times. I was merely showing my gratitude. This pair cost a small fortune. You must be extremely grateful then. Tell me more. You've thrust a knife in an exposed nerve, Sherlock. Yes, he was my protege and my beacon also. With my experience and his beauty, we could have achieved anything. I had faith in him. I would have made him. Werner, are you all right? Oh, yes, yes. Everything's fine. In fact, it's something of a family reunion. My brother spent quite some time in this place himself. You should not be here. I told the police everything I knew, but they refused to let you go. They require proof to free you. Ha! What did you expect? The mighty Sherlock Holmes swans in, tells the officers what to think, and the world obeys? Of course not. Anyway, I struck a deal with the constable, and I've got a free hand in the investigation. I find proof to solve the case for him. He obtains files about my mother's death for me. Well done. If one has the power or will and can act, then one must. I wonder, suppose you couldn't get the proof to your truth. Would you tell a lie to the guard that enabled my freedom, knowing my innocence? Would that not be just? There are lines I will not cross, Werner. I will do my best to secure your release, but with proof, not deception. Really? How many white lies have you told on this island? Why not for me? Why not another? That is absurd. I can resolve this without compromises. Do not give up hope. I can't follow you here. I'm not supposed to know anything about this. I don't think I can tell you anything about this. I don't think I can tell you anything about this. I don't think I can tell you anything about this. I don't think I can tell you anything about this. I can't follow you here. I don't think I can tell you anything about this. I don't think I can tell you anything about this. I have learned who told the police about the crime. It was Santos Pinchetti. Do I know him? The major domo of the manor. He cleans up after you? Well, then he does his job perfectly. All but invisible. I couldn't tell you the first thing about him.
Так, Фогель за решеткой. Окей, у нас есть талон на улики и у нас есть талон на улики и Сантос подозреваемый. Пока только две, по сути. Он сейчас готовился к оргии, тщательно готовился. Так, ну окей, блядь, меня кто на оргию позвал? Так, окей, здесь нам ничего не светит. Так. You'd better ask me a question I know how to answer. I don't think I can tell you anything about this. I don't think I can tell you anything about this. Have you considered Mr. Santos Pinchetti as a suspect? The snitch? Have you seen him? I mean, my breath could knock him down. What's so special about him? As a major domo, he has keys that open all the rooms, including the one to the crime scene. Could have testified only to circumvent suspicion, don't you think? We need to question him. Right. I'll send our men to fetch him. Stay here. They brought him in, Mr. Holmes. Here's the key to interrogation room number 7. Mr. Pinchetti didn't even resist, our men said. Thank you. Он даже не сопротивлялся от 7-й. Это которая? Которая 7-я? Да, 7-я. Ты шо ли? Mr. Pinchetti, a pleasure to meet you. I'm Sherlock Holmes. I'm helping Constable Oswald. I've already told him everything I know. I'm only a witness, sir. Everything's in my report. And I've read it. You forgot to mention that you hold the keys to the room where Fabio was found. I need only to find if the crime was intentional. But I need to return to my duties. I doubt the house will fall without you, Mr. Pinchetti. Just be still for a few seconds. Так, псориаз или аллергия? Зашивали не раз. Покрашено несколько раз. Наступил в кровь. Мне кажется, он скуп. Он живет при вот челе, который устраивает всю эту садомию, у которого есть деньги. Мне кажется, он очень скуп, раз он зашивал все это не раз. Is your greedy nature responsible for the lack of taste and attention to your appearance? The cheap makeup, shabby and dyed clothes? How do you explain those, Majordomo? The means to practice my profession are limited. I'm sorry you noticed it, sir. The parties overshadowed your state. You are lucky Kurt Manchios's attention was concentrated elsewhere. In a decent household, you would be asked to leave for far less. Yes, his attention was undoubtedly concentrated on something other than my appearance. But one detail stands out on your dirty rags and shoes. The drops of blood. Oh, that. I don't know anything about it. Did you know Fabio? Not personally. He was a frequent guest, and cleaning the mess after his performances was tedious. Mr. Manchios always had a role for him, and mainly the leading one. The parties were always Что же он такого делал, что после него надо было все отмывать? Was she as popular as her partner? Don't tell her I said this, but I do not think so. Mr. Manchios hired her only because Fabio refused to work without her. Mr. Manchios used to see her as a worker. She was tasked with entertaining the guests, unlike Fabio, who could pick and choose. Печати не заметил пятно крови, смывая с себя кровь после убийства. Сам Печати не заметил пятно на ботинке.
Так, что нам еще известно? Талон на улики, кстати. А с кем поговорить? Талон на улики? С этим, что ли? Continue our investigation while I look for the papers. Талон на улики. Чтобы получить доступ, нужно предъявить этот талон. Подожди. Did you hear Basilio Coppello? Мертвец в сейфе. Мне задержали слухи об аресте Базилио Капелло. Величество знает мастерскую Капелло. Обстоятельства дела. Железный групп. Это, блядь, это вообще... Так, наверное, вот сюда. Ну да, вот. Давай. Где? Талон на улике. I'd like to check the evidence from this case. And who are you? Oswald sent me. I'm a consulting detective. His partner, then? Let me see. Ah, a ritual murder. What a bunch of degenerates. Wait a second, I'll bring it to the table. Так, давай смотреть. Шприцы какие-то, блядь, инъекторы. An emergency kit for boredom. Письмо от Фабио. Письмо было ящик с уликами, найденными в Фогеле. Ты в своем уме? Совсем не можешь держать себя в руках, по крайней мере, в моем присутствии. Не собираюсь терпеть твои придирки. Я буду проводить время как хочу и с кем хочу. Я тебе не матиста. Не думай, что можешь меня купить. Я, разумеется, оставлю у себя твои щедрые пожертвования. Пусть они не окупят твою последнюю истерику. Я ухожу. Остается только матист. Not the time for privacy. Werner's personal sketchbook. Так, перстень. It's a miracle this ruby hasn't tempted anyone. A heavily perfumed handkerchief with the initials KM in the corner. All the keys of the mansion on one golden ring. A handcrafted charm that contains hair and nail clippings. That's not for bedtime reading. This ex libris belongs to Manchios Library. Сила любви, кровь и мандрагора. В ходе задержания полицейские обнаружили эту книгу в сумке Матисты. Судя по экслибрису, она принадлежит мистеру Манчесу. В ней подробно описан проиллюстрированный ритуал, похожий на тот, что провели в комнате с алтарем. Подготовьте ногое тело недавно умершего, начать символы Марса и Венер, чтобы приумножить ваш дар за счет энергии мужского и женского начала. Пронзите сердце умершего золотым кинжалом, дабы вытекла кровь, что... Пронзите сердце умершего, дабы вытекла кровь, что вас не любит, и начертите символ своей любви в ожидании воскрешения. The book describes a ritual similar to the one performed in the altar room. То есть это Манчит, что ли, сделал? A key to the altar room. Thank you, officer. Так, окей, что мы? Письмо от Фабио.
continue our investigation. Подожди, у нас есть что сейчас? У нас есть для начала вот это. Нужно поговорить, получается, с ней. This book, The Power of Love, Blood and Mandrake, what do you hope to achieve? To learn more about the invisible strengths that govern us. Occultism is real. The master who fell that night when Fabio and I escaped, I made him fall. I cast a spell on him and it worked. Or was it a coincidence? The universe is rarely so lazy. If you say so. This is the letter the police found in Mr. Vogel's pocket. Fabio wrote it. Do you know anything about it? I don't. Although I can feel Fabio's energy. It's there, but it refuses to let me analyze it. Do you practice occult rituals? For protection? For fortune? To wash away the ugliness of the world? Sometimes to survive. I have the gift, and I'm learning to use it better. Did you use your gift on Fabio? I only used white magic. Love charms lately. Fabio became so distant. I just wanted him to be with me, but I suppose I'm not as skilled as I thought. Матиста могла провести ритуал. Возможно, Матиста провела ритуал с Фаби, чтобы тот... Так, ну окей. I can't follow you here. So, the police found a letter from Fabio in your pocket. I cannot tell if it was truly in my pocket at all. Perhaps it was placed there later. Well, that is one hypothesis. If it were true, then how did it get there? No clue. But this night has been rather eccentric. Such a detail could have easily eluded me. Indeed. Do you recall reading it? I can't remember that either. But I tend to respect privacy. Reading others' personal notes is not one of my perversities. The air here is rather refreshing. I'd even recommend that some of my friends visit the place. Please let me out. Do you recognize this book? Could Matista have borrowed it from your library? She didn't ask me. How ungrateful. The things described in the book were inspiration for the rituals you performed? Do you really believe that blood, symbols, and incantations can resurrect the dead? They are just eerie tales with a mix of occultism and voodoo. My rituals are a stage to show some of the forbidden pleasures. That's not something I know much about. You'd better ask someone else. That's not something I know much about. You'd better ask someone else. I've read this letter from Fabio. It had no addressee, but it was found in Mr. Vogel's pocket. Werner? Strange. I didn't think the two of them corresponded. I'm sure there is some explanation. Would you care to read it? Call me superstitious, but I don't care to read a letter from a dead man. Так, и что? Санкт подозреваемый. Окей, Фаби убили. Но пока из того, что у нас есть, как бы ты ни переставлял, у тебя ничего не складывается. Что у нас есть? Полицейское расследование, Санкт подозреваемый.
Continue our investigation while I look for the papers. Continue our investigation while I look for the papers. Continue our investigation while I look for the papers. Зачем нам сюда? Непонятно. Мне бы не вот это. I'm busy. You've already used up your quota of me helping you. Please let me out. Please let me out. Are you done yet? Can I leave? I know I can handle the news. I can't wrap my head around such a tragedy at my party. Больше... Continue our investigation while I look. Не понимаю. Почему? Либо где-то я что-то не... Здесь я ничего не могу. Исходя из того, что я вижу, у меня не хватает... Одной, два, три, четыре у меня. Ну, то есть у меня как бы чего-то не хватает где-то. The papers. Здесь? Здесь я как бы все сделал. То есть, если Сантос подозреваемый, нужно на него как-то
не знаю, надавить. This area is restricted. То сюда нельзя. Я просто не понимаю, что ни с кем я... Блять, я еще вот это не осмотрел. I recognize the key from the altar room among these. Завещание Курта Манчеса с запиской. В завещании приложена записка, она гласит: «Дорогой мой слизняк Сантос, раз так все слезно просил включить тебя в завещание, я решил его переписать. Вот моя последняя воля. Курт». Завещание гласит: «Сантосу печати Манчеса я завещаю банку воска для укладки волос и солевую лампу в жадне, что он будет вечно помнить своего заботливого...» Ага. Mr. Manchios says that you begged him to be included in the heritage. Isn't that a little extreme, even for a major domo? He's not only my employer, he's my uncle. And I'm his next of kin. The only one. Mr. Manchios flatly refuses to pay a family member. All I have to do is repay his so-called love, cleaning up the filth after perverts and decadents. He's imprisoned me. The best I can hope for is a new broom. That's why I wanted to have my part of the inheritance. Is it that bad? You have a roof above your head, a salary, and the status of a major domo. For God's sake. I'm forced to dye and stitch my threadbare clothes, and the holes in my shoes are painful. I'm ashamed every time a guest looks at me closely. Why do you think your uncle treats you this way? My mother, my uncle's sister, had me illegitimately. She died, and I was given the surname of one of the maids. But you are entitled to some of the money that belongs to your family. He thinks not. I was not responsible for my mother's death. I work hard, and he pays me nothing. I feed on the leftovers. While he wastes our estate's property on decadent parties, he paid Fabio handsomely and showered him with expensive gifts for their disgusting relationship. I know I can handle the news. I know you can untangle this mess. I've read the letter about your will. A harsh method of ridiculing Santos. I doubt he will use mustache wax when he wears no mustache to begin with. Where did you get it? Is the slug here? Tell him I shouldn't have to provide for him. He's a grown man who shouldn't sit on his uncle's neck. He conceives himself as my only heir. And who is he to you? He's a leech on my aging body. He has only added problems to my life since the death of his mother. I fail to see why you made him your major domo. He needed to know his place, so I taught him. Так, письмо предназначено, судя по содержанию слова с печати, письмо может быть адресовано Курту. Так, сам с печати старается зря, вынужден трудиться, чтобы получить наследство, но его надежды не оправдались. There is undeniable evidence that you were the original recipient of this letter. What are you talking about? Is it addressed to me? Your protege wanted a fresh start, it seems. This is sufficient to charge you. Me? Hurt my star? Are you insane that you would accuse me of such a thing? He did not consider himself as yours. Since you deny everything, let's move on. Do you have any idea as to how the letter could have ended up in Mr. Vogel's pocket? You were the detective. Perhaps he took it from Fabio. Werner was a little high. Could Fabio have written this letter to Kurt Manchos? Oh. That could be. I never thought Mr. Manchios could make Fabio that angry, though. What do you mean? Well, Fabio wanted to disassociate from Mr. Manchios. Clients who are in love are both a blessing and a curse. But Fabio was here tonight. Money.
In our line of work, we can't afford to turn down clients who pay as well as Kurt Manchios. Was Fabio afraid of Mr. Manchios? Not at all. The old toad wouldn't dare to do more than sweet talk and touching. Talk can be forgotten, and touching washed away. I know I can handle the news. На всякий I'm not случай, supposed to know anything about this. мало I ли don't я think I can tell you anything about this. прокликаю, I пускай don't think I будет. can tell you anything about this. I'm not supposed to know anything about this. В смысле тебе об этом ничего не известно? Это, блядь, твое I приглашение. can't follow you here. I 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 can't follow you here. I'm not supposed to know anything about this. I have reason to believe that the intended recipient of the incriminating letter may have been Kurt Manchios. Well, that makes sense. Too bad I can't remember how I came to possess it. Though I did spend quite some time with Mr. Manchios during the party. Unfortunately, even with an answer, that may still not be enough to clear you with the police. But fear not, I will persevere. I hope your attempt to put things straight will make up for... You being on a bender? Touché. Фабио разбил сердце. Так. Одурманенный Фогель сам забрал письмо. Письмо одолжил. Так, был под воздействием различных веществ и сам не помню, как взял письмо. Засунул письмо в карман верную Фогель, чтобы... МБ. Убей так, Курт Манчес. Фабиус много лет играл с чувствами Курта, зная, что тот в него влюблен. Отвергнутый Манчес убил Фабио и инсценировал любовный ритуал, чтобы отвести от себя подозрения. Безумие маньяк. Хладнокровно убил Фабио, инсценировал то, чтобы связину на Матис и подложил Фогелю в карман письмо, чтобы отвести от себя. Судьба других людей Манчесу безразлична, он заслуживает казни через повешение. Из ревности. Курт Манчес убил Фабио случайно, не спрашивая с чувствами и запаниковал. Он инсценировал ритуал в отчаянии попытки избежать подозрений. Тюремного заключения будет достаточно, ведь смерть возлюбленного доставила... Ну, как бы и там это самое, безумие маньяка. Ну, как бы, блядь, устраивать оргии с садомию, ну, блядь, окей. Так. Получается, что, идем... This letter proves nothing. Fabio wrote it to Mr. Manchios. It's time to free Mr. Vogel. Do you really think I'm that naive? I need proof, not words from his friend. Very well. Mr. Pinchetti told me that Mr. Manchios was lavishing Fabio with expensive and eccentric gifts. The letter mentions rich rewards and attempts to buy Fabio with them. It was written to Mr. Manchios. Who else was showering Fabio with luxuries to buy him? It doesn't fit Mr. Vogel's character. Look here. We had a deal. Give me the murderer and then take your friend with you. I won't budge otherwise. Well, fine, but you're just wasting time. Continue our... investigation. Подожди. While I look for the papers. Continue our investigation while I look for the papers. Так, а подожди, а в итоге-то... Continue our investigation while I look for the papers.
Ёб твою мать-то. У нас же все, вот. Ну окей, убийство из ревности. А по итогу-то? А как еще? Вот, третью можно. Но... Ну, эту-то вряд ли бабцу-то можно... Точнее, нужно. Что здесь? Убийца Матисса. Боялась, что Фабио прославится и забудет о ней. Она хотела привязать его к себе любой ценой, и отчаяние решила прибегнуть к любому ритуалу, в ходе которого убила Фабио. Но это бред, мне кажется. Мне кажется, вот это бред. Единственное, более-менее разумное, это типа вот это, убийца сад с печати. Долгий год трудился на своего дядю, мечтая когда-нибудь получить его наследство. Не в силах терпеть злобные насмешки, он убил Фабио и свалил вину на дядю. Если мальчика посадят, станет законным наследником. Хладнокровная месть. Ну как бы вот это вот звучит интересно. Но мне как бы нравится вот это. Но нам мы же уже поняли. И нам нужно же вот этому просто рассказать. Да в смысле продолжай расследование-то? У нас все. While I look for the papers. Continue our investigation while I look for the papers. Continue our... Но у нас единственное, что... Меня арестовали в ходе обыска. Я согласился во время... Ну, то есть, нужно вот это вот выделить, получается, да? Кстати, легенда вот. The papers. Continue our investigation while I look for the papers. Continue our investigation while I look for the papers. Are you able to help me? I'd tell you if I knew, but unfortunately, I don't. Ну, то есть здесь мне по-любому ничего не надо делать. Ничего искать не надо. То есть я вот не могу его, получается, посадить, да? То есть меня игра отказывается его сажать. Получается вот это, что ли? На виселицу его не надо. Получается вот это. Continue our investigation while I look for the papers. Блять, я не понимаю, подожди.
А кому мне предъявлять-то, блядь, это самое? Обвинить. Ну тогда вот. The murder of Fabio did not have a ritual purpose, Mr. Manchios. It was staged by a man who wished to distract the investigation. That might be true. That poor girl Matista wouldn't dare to kill the only man who cared for her. So, Santos. Mr. Pinchetti snatched at the chance to solve his problems. Ungrateful little scum. Will he be executed? But what for? He informed the police as to the crime, that was all. He couldn't stage the ritual, but he found the body, I believe. I can't believe it. Why did Werner do it? Mr. Vogel. He had no reason, and he won't be a scapegoat as you plan. You put Fabio's letter in his pocket when he was intoxicated, didn't you? You can't be serious. You're at the twilight of your life. You have no partner, you have no children. У него нет детей, но при этом он хотел пихать мужику, и при этом, типа... You wished to own him with money and gifts. But he was also a free mind, was he not? He turned his back on you. Quite unjust. Love, so cruel and painful, and Fabio, with his words and deeds, made you feel the more wretched. So you killed him. You must surely perceive that my sensitive nature wouldn't allow me to hurt anyone. You staged the murder as a satanic ritual. It was easy for you, since you were the one who wrote the scenarios for the parties. It was your way of avoiding suspicion. A respectable man in his 60s, early 60s, who hosts the cream of Cordona's society, cannot possibly be a murderer. But the guests who behave like animals in his mansion, of course, one of them could have killed Fabio. I did oversee a few of the rituals, but I did not stage Fabio's death. We can very often deduce someone's life by their shoes or their fingernails. You are a meticulous person, but this murder was fairly traumatic and filthy. After you stabbed Fabio, you were covered in blood. You panicked and neglected to rinse the soap from under your fingernails. The devil is in the details, Mr. Manchios. Nonsense. I missed it simply because of the busy schedule of the party. Of course, a staged murder was certainly not planned. Fabio played with your feelings. That was painful to realize. You spent so much time and effort to be with Fabio, but he didn't respond in the way that you would have liked. You wanted to be loved, but Fabio shattered your dreams. In the smoking lounge, he teased and mocked you. He wanted you to suffer by offering himself to others. The deception was unbearable. You were passionate, and so you struck him. Once you understood your mistake, it was too late. You were afraid, so you staged the ritual. With such a story, you might be sentenced to a few years. It might clean your conscience, and soon the case will be forgotten. No. No. This is my decision. I'll talk to Constable Oswald to see what I can do. Ну то есть, вот мы ему предъявили. Подожди, а можем мы теперь подойти вот с этим поговорить? Ну то есть все, мы уже вынесли вот как раз свой вердикт, и то есть как бы все, да? Ну ладно. Ну хотя можно, блин, ну и Сантос тоже подходил. There's no fool like an old fool. Kurt Manchios did it. A young boy played with the heart of an old man. The latter couldn't handle it. The evidence I obtained можно было всех троих бы сразу это посадить, было прикольно. Showing pity towards your own kind, Holmes. Whatever. All I'm saying is that prison won't take much away from an old and crushed man. Fine. A big name like that will still give me a promotion. As for my part, not everything was in place. Perhaps some documents were transferred somewhere else, but I couldn't find a trace of them. Then I remembered. The discarded document drawers where we put the lost papers or the badly labelled ones. Including the crime scene report of Violet Holmes's case. Everything I've found is on the desk here. Take it. Your persistence has saved me. Yeah, well, we had a deal after all. Your friend is free then. You can leave. Good luck, Constable. Дело закрыт, хорошо. Отсчет 0743. По вызову полицейские обнаружили в саду особняка Слондова тело женщины. Родная познали покойную как миссис Холмс.
Одежда женщины была насквозь мокрая. Осмотр выявил на шее покойный глубокий вертикальный надрез длиной в 2 дюйма. Лицо опухшее, покрытое красными пятнами. Вероятная причина смерти – удушье. Ожидаем заключения патологоанатома. Главный патологоанатом – Отто Рихтер. Подозреваемое тело отправлено на вскрытие. То есть подозревают лечащего врача. Ну, как бы из записок, понятное дело, что он, типа, хотел ставить, типа, на дне опыта, как. Плюс еще и на 2 детей позарился. The garden. There's a garden behind our manor. How could I forget? That's where it all happened, where it all went wrong. Sherry, it looks like you've almost found what you wanted. Так, подожди, окей. Бах-бах. Теперь вот это. Она утонула. Она не утонула. Переживет год, чтобы напоследок надругаться над телом, или кто-то в отчаянии пытается ее спасти. Трахеотомию. А зачем-то трахеотомию проводить? Надрез. Ладно, в любом случае... Oh, you did it, Sherlock. The case is closed and Идем all домой. rewards belong to the winner. Bravo. It is merely the triumph of the truth. Is it? No compromises? No lies? You're happy with your decisions? It was the best decision I could obtain. The truth must be told in the way it is most acceptable. You're making progress, Sherlock. I was right to believe in you. By the way, did you get that precious information about your mother? Oh, not that you must. Yes, I did. Forgive my intrusion in such a personal matter. I simply worry I'm failing to be of much help to you. Actually, you were. For some reason, all the archives on the case had disappeared. This was a rare opportunity to obtain the impossible. Outrageous. Perhaps someone found the truth unpleasant. Society usually rejects those who speak with too much honesty, doesn't it? A comfortable lie is often preferred to an uncomfortable truth. Still, I believe that the latter should prevail, and I cannot remain silent. That's quixotism at its best. Your mere truth cannot defeat institutions, systems, and power. Etiquette, religion, marriage, they're all lies told to preserve connections, love, and sanity. And it's all corruptible. Lies destroy human dignity. How could you make a free decision without any knowledge of the truth? Может, уже хватит разглагольствовать? Может, мы уже в особняк пойдем? Вот, да, вот не надо проповедей. I get enough obnoxious pontification from my brother, so please spare me your lecture. Forgive my love for moral philosophy. I know I tend to ramble. You're a walking contradiction, Sherlock. You refuse to lie to others, but constantly lie to yourself. How long until the train comes off the track? I cannot look away, but perhaps I should take a few steps back. You're an accident waiting to happen, dear. Until then, I shall bid you adieu. Все-таки вот челик такой мутноватый, джентльмен. Что-то он как с самого начала у нас появился в нашей основной истории, так и до сих пор наседает на нас. Вот как раз эта дверь, которая ведет на задний двор. Нам бы, кстати, так, бам. Так, полицейское расследование мы закончили. Давай гардероб мы сменим. Так, и у нас сейчас что? Крупица воспоминаний. Я сумел вспомнить еще один фрагмент прошлого. Фрагмент прошлого у нас должен быть... Sherry, please listen to me. Sherry. John, I always listen to you. You don't have to do this. You don't have to go through. I don't know what is beyond this door, but I can feel it. Buzzing.
angry like a fly at the window. I know. I can sense it too. You locked away this memory for a reason. There is only pain here. Pain? And truth. You do not need to suffer either. There is so much more we can do on Cordona, so many others we can help. There is no coming back from this. Ну-ка, подожди. I find myself awash in uncertainty. Это типа поворотная точка. Получается, игра... Thank you. Some doors can remain closed. Cordona still calls for us, yes. And we will answer. Сделаем сейчас... One way or another, we will find ourselves back in front of this door. Да, я понял тебя. Сейчас сделаем сохранение. Крупица воспоминания. Сейчас сделаем сохраняшку. Вот. Если вдруг сейчас у нас это будет финал, да, то это как вот те случаи, когда сделайте все свои дела, потому что иначе вы идете на последнюю миссию, и дальше будут субтитры, конец, и титры, и special very thanks. Поэтому сохранились. Все, теперь... Да. Так. Мы должны с этим покончить. А потом с этого момента просто загрузимся и пойдем делать DLC в следующий раз. Just please be careful, Sherry. I love you. Quite. Да еще засоситесь, блин. We'll go together. Так, улики обновлены. Что мы имеем? Так, воспоминания об особняке. Я рос в особняке, сюда я начал вспоминать прошлое. Дом заброшенный, я могу вернуть комнатам прежний вид, чтобы снова все вспомнить. Мне словно что-то мешает. Так. Дверь в сад наконец-то открыта. Там я найду ответы на все вопросы. Why didn't I remember we had such a big garden? Maybe you forgot it for your own good. That's the descendant of a tree your father planted in London, correct? Indeed, we planted the sprout here, and for a while it grew happily. Alas, it seems without us here to care for it, it didn't survive. Ah, yes. The statue of Merope. My mother was trying to restore it. Pity she never had the opportunity to finish. Бегать здесь, кстати, нельзя. Так, что-нибудь здесь есть у нас? Слышу какой-то водопад. Ну, кстати, выход с видом на гору, в принципе, прикольно, пиздато. Еще одна беседка. Там какая-то херня есть. Стол, стулья. Ну, подожди, а вот сюда мы можем пройти? Плохо, что он здесь не бегает, кстати. Сюда подняться тоже нельзя. Ладно. Получается, идем к прудику. А белый лебедь на пруду качает павшую звезду. Так. И чё мы тут? Подожди, и что по итогу? Фарфоровая чашка. That's from Mother's favorite tea set. What is it doing in here?
Триггеры пошли. Так. Ага. Come here, Sherry. Hurry. А, ну это мы все. Так а что мы по итогу делаем-то, погоди? Это мы, кстати, видим. То есть мы должны что мы? А. А, то есть он подсыпал ей успокаивающее в чай. Побочный эффект. Да, я назначал маме экспериментальные препараты. Аллергическая реакция. А если... Мою мать утопили. Ну, ее вряд ли кто-то топил, поэтому, наверное, у меня была аллергическая реакция. Так. Что дальше? Про утопление я слышу в первый раз. Где ты? Ты... А, во. Don't go, Mother, wait. I remember this artifact from Mother's collection. Mother's work journal. I liked poring over the detailed pages and reading about my parents' collection. Ну, сейчас он будет что-то вспоминать, да? А, ну вот, да, вот мы начинаем вот эти вот фишки вспоминать, что они вот сначала рассматривали, потом там будут диплом рвать. Да-да-да-да-да. Теперь мы еще спрячемся здесь, да-да-да. Шарлатаны, дилетанты. Any result is progress, even if it is a worsening of her condition. It informs me. No. I have made my decision. She must be sent to a legitimate medical facility. I will not let her hurt Sherlock. What? Master Holmes, you do not understand. That will be all. I expect you to have left the house by week's end. Sherry, say something. Can you hear me? You're scaring me. Sherry, come here, darling. I'm waiting for you. Coming, Mother. Не часто увидишь, что у Шерлока Холмса начинает ехать ухо. Ну, казалось бы, в молодом возрасте. Take me to my flowers, Sherry. They must already be in bloom. As you wish, Mum. I bet you missed the fresh air, didn't you? Terribly. The sun is far brighter than I remember. But I like it. We can walk each day from now on, if you want. That would be wonderful. Как вообще коляска вот по таким ухабам? Там же даже не асфальтировано, он по земле, по песку ее волочит. Там колеса бы не проехали. Even the sky must be jealous of their beauty. Indeed. Там-то, по сути, дороги-то и нету. Он везет по каким-то ухабам. Mother, would you like to go around the water? That would be perfect. I always wanted such a nice pond in London. It looks so peaceful. Mycroft knew you would like it. Ничего, типа сейчас сын утопит мамку, что ли? Don't you think?
How about some car? That's a nice idea. Let's visit your father's tree. It grows so fast, just like you. We could even build a tree house in it. Yes, Sherry. Мне так отвратно, что Шерлока называют Шерри. Speaking of your father, could you call him out, please? Mom! He's... I'm sorry. He passed away. He's gone. No, he's not. I'm telling the truth. Did you forget again? No! Don't you dare say such things! You are a liar like all the others! Mother! Don't call me that! You aren't fooling me! No! Mom, it hurts! My son would never lie! Mom, stop! Who are you? Reveal yourself! Please, stop! It's me, Sherlock! You are not my Sherry! Give me my son back or I'll stab you! Так, кто у мамы, блядь, кукух поехал? То есть, получается, ну, отчасти-то Отто и виновен, что он ставил на не такие опыты, а там, с передозировкой, там, с лекарствами. Мама пыталась меня убить, утопить меня в пруду. Виновны мы с Джоном. Вместе с чаем мы принесли маме успокоительное. Она умерла от аллергической реакции. Отрик пытался спасти Вайлет. Майкрот понял, что мы виновны с Джоном, но обвинил в маминой смерти Рихтера. Убийца Джон. Так получается... То есть, мало того, что у Шерлока биполярочка, он себе возомнил Джона мнимым другом, и он сейчас на него сбагривает типа убийства. А может быть, что я сам убил свою мать. Я убил свою мать, сам того не понимая. Это Джон предложил дать ей успокоительное, а значит, я не могу доверять собственному разуму. Чтобы прийти в норму, я должен избавиться от Джона. Майкл скрыл правду, чтобы меня уберечь. Я сам в ответе за смерть матери. Это я решил дать ей лекарства, которые вызвали смертельную аллергическую реакцию. Во всем виноват я. Майкл скрыл правду, чтобы уберечь. Так, подожди. А если мы, получается... Но она не тонула. Мать утопили, окей. А дальше? То есть я не могу... Окей, мать утопили. А дальше-то? Аллергическая реакция. То есть нету ничего того, что, получается, виноватые... Ну-ка, подожди. После как видеоролик сделал финальный выбор и указываем на случившееся. В игре доступно 4 концовки. 2 из них связаны с Отто Рихтером, а еще 2 с Шерлоком. Но у меня, получается, нету... Но у меня не открыты эти... А, вот. Майкроф обвинил доктора Рих. Окей. Во. Виноват Отто Рихтер.
Преднамеренное убийство. Отто Рихтер утопил мою мать. Майкрофт обвинил его в убийстве, но я не знаю, действительно ли Рихтер хотел ее убить. Преднамеренное убийство. Отто убил мать, чтобы прекратить ее мучения и спасти жизнь. Майкрофт скрыл правду, чтобы уберечь меня, и справедливо обвинил Отто в злоупотреблении своим положением. Несчастный случай. Отто убил мать, пытаясь меня спасти. Она утонула в результате несчастного случая. Рихтер, отчаявшись, решил провести трахеотомию. Поэтому у нее надрез на шее, да? А в зависимости от... Просто... Блин, нужно было еще сохраниться, потому что сейчас переигрывать, например, и смотреть, еще раз проходить вот эту всю ебатню с мамкой, такое себе. Можно было бы сделать там сохраняшку. Но все выглядит на то, что вот он пытался сделать трахеотомию, и это несчастный случай. Sherlock. Sherlock. Can you hear me? Come on, wake up. Get off me. Sherry. You knew, and more than that, you hid it from me. You couldn't bear the truth, Sherlock, so I shouldered it for you. I took your pain, your horror. Otto Richter murdered my mother, and Mycroft covered it up. Whisked me away from this place, buried me in schoolwork, and left the past to rot. And you needed a way to cope, so I helped. You were a lie, John. A fiction. A crutch. No, I was a friend. Sherlock, please. Sherlock? What? Are you okay? I don't know. I told you not to come, Sherlock. Where is he? Who? Your friend, John. He's beside you. Was all this worth it? Is he worth it? Why is he here? I think, in his own way, he was trying to protect me. A truth I couldn't bear. But now I must face it. У него аж FPS пролагали. Sherlock, what are you doing? You kept me in the dark and kept your actions quiet. You enabled Richter and his untested. Он чем-то на Хита Леджера похож, его брат. You wanted to lock up our mother. I wanted to give you a chance at normalcy, childhood. There was no changing what happened, no good to come of dwelling in the past. It was lies upon lies. Otto Richter. Вопрос FPS не пролагивает, нормально все. Is that justice? The big picture, Sherlock. The big picture. Perhaps Richter was not responsible for her fit of rage, but his treatment led inexorably to that moment. You were so fragile. I could not... I just couldn't. I chose us over him. You know, for once I believe you. Perhaps now that the truth is out, I can actually do what you had hoped. Leave it all in the past. Good. You have your whole life ahead of you, Sherlock. It is time you got on with it. I was worried there for a minute, Sherry. Really worried. I didn't want to hurt you. What's so funny? I am talking to myself, John. I think I was hurt regardless. But we made a good team, eh? Explored every inch of this place together. Helped a lot of people. Нет, мы не каждый дюйм этого острова осмотрели, даже не рядом. So far as to say, Sherry,
I have not lived wholly in vain. So that's it. It's open. You've opened every door, Sherry. Faced the past you locked away. You don't need me anymore. I know. I will miss you all the same. I don't want you to go. Yes, you do. Goodbye, John. Конец главы. Завершено. Ну, на самом деле, всего получается 4 основных мейн-квеста, но они очень долгие в отношении других частей, что Crimes and Punisher и Дьявольской дочери. Там-то было по 6, по 7, поскольку не помню, заданий, но все мы их проходили там в течение 2 часов. Тут мы почти каждое задание чуть ли не по 3 часа херачили. Why are you here? Closure, I suppose. And to help a friend. You and I are not friends. In a race between the thawing of the ice caps and our friendship, I would buy a boat. Ha! Is that right? I can see it now. I know what you did. What did I do? You needled me. From the moment we met, you were searching for weakness. You pushed me to pursue the truth about my... You questioned everything I did, everything I believed, to break me. To blur truth and fiction, reality, morality. A saboteur. Was it vengeance, Werner? Or do you prefer Klaus? Excuse me? You are Klaus Richter, Otto's younger brother. Do you hold me responsible? Ha! There was no love lost between me and my brother. I am sure you can relate. Otto was merely the gravity that pulled me into your orbit. Or you into mine. Once I met you, I could not keep... Why? What reason do you have for all this? To help you. You're lying. To show you that you were wrong. More lies. I know you now, Werner. Try to see what had happened. Or is that yet another untruth? Does it matter? Take your pick. You're my masterpiece. I turned Sisyphus into Ozymandias. You could not see the futility of your quest until I helped you to let go of the rock. And now, nothing beside remains. I remain. Despite you. Аж немного фэпсы проседают. It is a matter of will and power now. Will you overcome this, or shall you decay? Oh, on that note, I brought you something. I want nothing more from you. When one wants for nothing, Sherlock, the best thing to get them is something personal. So, here you are. Now, please excuse me, but the gallery calls. I'm already conceiving my next project. You really are beautiful. Интересно, а картина, в отличие от, в зависимости от концовки, меняется или нет? My brother returned to London soon after our disagreement. He enrolled at Cambridge University, but attends only the rare classes that hold his interest. I hear he took employment at a hospital laboratory, obsessing over his experiments. I suppose he seeks solace in the empirical truth of a chemical test. I am afraid for him. His evenings are spent alone, solving citizens' menial mysteries to pass the time. And I suspect he is growing paranoid. One of my agent's vehicles recently ignited during a surveillance operation. She was lucky to get out alive. There is only one man who could orchestrate such a feat. Or perhaps two. I saved my brother. He will never forgive me. I found it! I found it! And what is that?
how far, bruises may be produced after death. How are you? You have been in Afghanistan, I perceive. How on earth did you know that? Never mind. The question now is about bruising. No doubt you see the significance of this discovery of mine. It is interesting, no doubt, but practically... Why, it is the most practical medico-legal discovery for years. Had we these data sooner, hundreds of men would have paid the penalty for their crime. Cases oft hinge upon how a man died. Now, we can know which wounds he suffered alive, which occurred post-mortem, and what instrument was and ergo, one will soon be able to calculate with utmost precision when and where death occurred, sparing the innocent and damning the... Well, then you are to be congratulated. Indeed. But, you came here on business. Correct again. I am looking for someone with whom to take diggings, and heard you were complaining that you could get no one to go halve. I have my eye on a suite in Baker Street, which would suit us down to the ground. You don't mind the smell of strong tobacco, I hope? I smoke ships myself. That's good enough. I get in the dumps at times, and don't open my mouth for days on end. Just let me alone, and I'll soon be... What have you to confess now? It's best for two fellows to know what bruises each other carries before they begin to lift. My last companion and I... Well, I object to rows because my nerves are shaken, and I get up at all sorts of ungodly hours. And I am extremely... I have another set of vices when I'm well, but those are the principal ones. Do you include violin playing in your category for rouse? It depends on the player. A well-played violin is a treat for the gods. Badly played... Oh, no, that's all right. I think we may consider the thing as settled. Oh, forgive my manners. My attention wavers. Sherlock... Dr. John Watson. John? Окей, вот мы и прошли игрушку. За 2 таких усердных стрима. Но мы все-таки это сделали. Будут у нас еще DLC по этому поводу. Как всегда, от наших братьев-разработчиков. Возможно, раз называется глава 1, по-любому будет продолжение рано или поздно. Игра 2021 года. По сути, прошло 2 года. Я думаю, еще годик, может быть 2, и выйдет глава 2. Будем надеяться, будем посмотреть. Еще раз говорю, что DLC мы с вами пройдем. Возможно, я еще запилю видос по поводу 3 других концовок. Влияют ли они как-то, чем они отличаются. Посмотрим, выйдет или нет. Если не выйдет, значит, ничего там интересного не будет. Если выйдет, то посмотрим, чем отличается. Отличаются ли картины, отличаются ли диалоги. В общем, посмотрим. Ну а пока, в принципе, игрушка прикольная. Местами душные, очень длинные и непонятные моменты с переодеванием, очень много нюансов. Либо ты просто немного не наблюдателен. Особенно мне не понравилось вот сегодня, как нужно было по фотке найти, что они находятся именно там, вот это сборище беженцев. На раскопках тоже очень много было, как мы туда не могли попасть, в комнату к этому художнику нарядиться. То есть вот такие вот 3, по сути, момента. 2 с переодеванием, 1 с нахождением. Да и в принципе-то все, остальное все шикарно. Да, не обустроили дом, но я думаю, мы продолжим его обустраивать в DLC. Я думаю, DLC будут не такие длинные, это тоже по одному стриму, там по сути по паре заданий, либо также один стрим часов на 6, если будем немножко подтупливать, проходить. В принципе, на Epic Games в свое время, когда покупали, DLC шли в комплекте, там 4 штуки DLC. В общем, посмотрю, какие именно задания к какому DLC относятся, и будем запускать и проходить.
по самой истории, в принципе, не то чтобы доволен, как бы молодой Шерлок, страдающий тоже какой-то психологической расстроенностью характера, ну, такой себе. Воображаемый друг Джон, и потом в конце приезжает, по сути, такой же в внешности, только с усами чел, тоже по стечению обстоятельств его зовут Джон Ватсон. Такое. Музыка хорошая. Каст даже по захвату движений. Или Бошер. Окей. Не, ну хорошая игрушка, хорошая. Посмотрим, что будет в DLC-хах. Ну, очередной раз вот мы поиграли, по сути, в третью часть. И братья-разработчики сделали, в принципе, ну, хороший продукт, хорошую игрушку. Пошел Сенси. Правда, только всего лишь одному специальное спасибо выразили. Спасибо всем, кто помогал. В общем, как так. Если мы продолжим, то откуда мы начнем вопрос? Ну в принципе, смотри. Мы начинаем-то вот прям вот здесь, в конце. То есть, в принципе, нормально. Я думаю, мы тогда, я здесь и закончу, ничего делать не буду. Подготовлю видосы по концовкам. В общем, как-то так. На этом, получается, все. Всем спасибо, кто был. За лайки, за дизлайки, за просмотр. Не забывайте на канал подписываться, на соцсеточки, фолловиться на Twich, Trovo. Увидимся с вами на следующем видосике. Если это такой будет, посмотрим, что мы можем сделать здесь. В DLC-шечках, в танках, в Геленджике, в анимешечках и так далее. Все. Всем спасибо и пока-пока.